Пожалуйста, напишите в чат, слышите ли вы нас или нет. Не слышу. Хорошо. Скажите, пожалуйста, а теперь слышно? Вот я пытаюсь понять, человека там слышится или нет. Щас, я сейчас вот про это быстро скажу. Ты сейчас расскажешь? Как можно узнать в чате, слышно или нет? Раз, два. А и все, хорошо. Так, уважаемые родители, спасибо большое за то, что вы выделили свое драгоценное время для того, чтобы мы сегодня провели с вами встречу по волнующим вопросам. А, Мы, как соорганизаторы данной встречи, хотели бы вам немного рассказать про фонд, про то, чем мы занимаемся и почему мы вас сегодня здесь собрали. У меня презентация в целом про проект, который был поддержан Фондом президентских грантов в прошлом году. Да. Нет, в 22-м мы его подали, в 23-м мы приступили к реализации нашего проекта в первый раз в инклюзивный класс, который заключался в том, что нам очень важно было как бы отработать запрос родителей, который был в рамках вопросов образования. Я сама пришла в фонд работать в 2022 году. До этого я сотрудничала с фондом как психолог где-то года 2 или 3. У меня самой есть ребенок с инвалидностью, если это как-то увеличивает мою экспертность, да. Вот, и получается, мне очень повезло, что я знаю о проблемах родителей и как специалист могу взглянуть на это с разных сторон. Поэтому, как бы изучив статистику, мы выявили, что, оказывается, вопрос образования, он не только какой-то частный, но и достаточно имеет некоторое статистическое подтверждение. Вот вы можете посмотреть, сколько детей. Ну, я думаю, что вы и так знаете, что есть их много, да? Вот. Получается, фонд не является а, организацией, которая уполномочена как-то вот в вопросах образования что-то делать. Но так или иначе, одна проблемная ситуация, которая возникла у родителей, когда они, ну, как достаточно привлекали внимание к своей проблеме через СМИ, мы как фонд приняли решение выступить площадкой для переговоров между родителями, учреждениями образования и органами исполнительной и законодательной власти, потому что, к сожалению, коррекционные школы переполняются, и возникает вопрос, куда помещать учиться наших детей. Вот. Также мы в свой проект заложили поддержку специалистов школ. Об этом сейчас расскажу чуть-чуть позже. Так, сейчас я листаю. Эта презентация есть на нашем сайте. Вы можете ее посмотреть, почитать, чтобы понять, будет ли что-то подобное в этом году. Сейчас у нас в рамках проекта идет третий этап. В рамках третьего этапа мы заново проходим период работы с родителями, потому что сентябрь как бы скоро наступит. Мы традиционно открываем нашу подготовку к школе со встречи с ПМПК. Далее мы встретимся с представителями коррекционных школ. Также мы периодически встречаемся со специалистами по запросу, то есть это может быть невролог, психиатр, кто угодно, кто, ну, так или иначе, как бы на кого есть запрос. И мы сегодня принесли коллективное заявление, которое содержит в себе запрос, просьбу обратить внимание на нашу проблему открытия малокомплектных, коррекционных, ресурсных, как угодно назовите, классов в общеобразовательных школах. То есть наша с вами задача по возможности подписать бланк подписи. Уполномоченный представитель его отнесет. Мы адресуем это письмо в ОРДИ, Всероссийской организации родителей детей с инвалидностью, председатель Кондратьева Олеся Эдиковна. В прошлом году она активно помогала родителям из 39-й школы, наверняка вы знаете, что там есть данный класс. Также мы отнесем этот вопрос
министр образования, потому что в этом году у нас новый министр, в прошлом году поменялся. Ну и, конечно же, традиционно в управлении образования для того, чтобы показать, что действительно как бы запрос и потребность в этом вопросе есть. Так. Что касается в прошлом году. В прошлом году мы провели комплексную диагностику для детей. Наша комплексная диагностика – это не ПМПК, не замена ПМПК, ничего подобного. Мы проводили ее для того, чтобы понять, как мы можем поддерживать детишек, которые идут в школу. Потому что если для малышей мы проводим коррекционно-развивающие занятия, то для школьников как бы нам как фонду было важно узнать, что мы должны и можем предложить детям. Вот если вы сканируете этот QR-код, у нас там есть новость о том, как это было. Так. Ну вот дальше мы проводили встречу с коррекционными школами. Олеся Эдиковна организовала встречу с прокуратурой. Она тоже проходила у нас в офисе. Вот, получается, мы проводили внутреннюю работу с органами исполнительной власти, то есть встречались с управлением образования, с представителем Минобра, где озвучивали данную проблему. Вот, ну и основная цель нашего проекта заключалась в том, чтобы поддержать специалистов, которые работают в школах, потому что, как правило, специалисты школ – самая незащищенная категория в вопросе понимания того, как правильно организовать и выстроить свою работу. Вот. Мы разработали курс повышения квалификации, на который мы получили более 530 заявок при квоте всего лишь в 30 мест. Бедный наш методист, мы как фонд приняли решение, что мы с широкой душой обучим всех, кто отправил документы. Это было 150 человек, до конца дошли 110. То есть все специалисты, которые записали, участвовали в данном курсе, это у нас специалисты не только образования, но и представители родительского сообщества, профессионалы и, в общем, достаточно высококвалифицированные специалисты, которые записали материалы на 144 часа. То есть у нас появилась возможность, благодаря поддержке фонда, привлечь профессионалов, оплатить их труд и, что самое главное, записать этот курс на хорошем как бы качестве. Вот. Получается, в конце года мы закончили обучать специалистов, раздали удостоверение о повышении квалификации. Вот. В настоящее время мы сейчас проводим групповые супервизии со специалистом прикладного анализа поведения. Это специалист Центра проблем аутизма московской организации, в которой мне также удалось пройти стажировку, что позволило мне сложить полноценный образ по пониманию того, как мы можем применить этот опыт у себя. Вот. Ну и как бы очень хочется призвать вас к активной, конструктивной позиции, к диалогу. Мы открыты для решения ваших индивидуальных и, возможно, каких-то более массовых вопросов. Вот у нас есть телефон, куда вы можете обратиться. Также мы принесли свою раздатку о том, чем фонд может помочь. Ну и как бы хотелось бы уже начать нашу с вами встречу. Я заняла 10 минут. Пожалуйста, если у вас будут вопросы, давайте вопросы удобно в конце или вопросы в конце. Также мы в этом году немножечко видоизменили нашу встречу, и мы пригласили маму, нашу коллегу, по совместительству маму и коллегу, которая сейчас исполняет обязанности директора в нашем фонде, и она расскажет непосредственно опыт из первых уст обучения в коррекционном, ресурсном, малокомплектном. Всегда буду говорить 3 эти слова, да, чтобы никого не путать, не смущать. Вот тоже в конце передадим слово, выступит родитель, и вы сможете задать свои вопросы. Разрешите, пожалуйста, передать микрофон нашему доброму другу, партнеру скорой Ирине Викторовне, которая расскажет вообще про то, что такое ПМПК, какие программы есть, и у вас будет возможность из первых профессиональных уст задать свои вопросы Анне в WhatsApp. Спасибо. А тут нет, этот работает? Ну, все, звук есть, да? Ой, здравствуйте, уважаемые родители. Всегда рада вас приветствовать, всегда рада нашим встречам, потому что меня всегда смущает, что очень родители, многие боятся слова ТПМПК, прохождения комиссии. И я всегда говорю, мы для вас должны быть друзьями, а не врагами, поэтому я охотно иду на встречу с родителями,
прям охотно контактирую, и кто родители, которые со мной общаются, знают, что с многими родителями я по несколько лет общаюсь, отслеживаю, поэтому я люблю дружить с родителями. Ну, давайте начнем, потому что у нас по сравнению с тем годом произошли изменения. Я говорю, что-то он... Вы листаете? Ага, вот. Ну, знаете, вот нормативные документы, конечно же, у нас, они неизменны закон об образовании. Я долго не буду останавливаться, потому что самое, что главное вышло, и мы несказанно как специалисты обрадовались, это... Ну, чтобы я не отвлекалась. Ага, следующий. Это, конечно же, с 1 сентября 2023 года вышло долгожданное событие. Вышли единые федеральные общеобразовательные программы для детей с ограниченными возможностями. Дальше. Если раньше, смотрите, были программы примерные, то есть примерно адаптированные федеральные программы, то с этого года, с 1 сентября 2023 года, вышли уже конкретные федеральные программы, по которым будут учить дошкольников, школьников и так далее. Мы далее более подробно на этих программах остановимся, к чему вам готовиться, да? Смотрите, нет, вы очень часто слышали понятие «ребенок с ограниченными возможностями». Наверное, у вас уже есть, да, ребенок с ограниченными возможностями. Кто-то, что это за ребенок? Это физическое лицо, имеющее недостатки в физическом или психологическом развитии. Обратите внимание, очень крупно подчеркнуто, уважаемые родители, статус ОВЗ присваивает только наша комиссия ТПМПК, ЦПМПК. Очень часто родители приходят, давайте я вам на практике сразу примеры привожу, и говорят, нам врач сказал, что у нас ограниченные возможности. Мы говорим, нет, статус с ограниченными возможностями может присваивать только ТПМПК согласно выданному заключению. Это понятно, да? Дальше. Кто относится к категории с ограниченными возможностями? Смотрите, уважаемые родители, ребенок-инвалид, он не всегда имеет статус с ограниченными возможностями. Еще раз говорю, если ребенок получил инвалидность, но не прошел нашу комиссию, значит, у него нет статуса с ограниченными возможностями. Получается, не все дети с ограниченными возможностями являются детьми-инвалидами. К основным категориям относятся, перечислять не буду, так быстренько пробежались, да, но в принципе понятно, слабослышащие, слабовидящие, нарушение речи, НОДА, ДЦП, с умственной отсталостью, ЗПР, нарушение поведения общения раз, да, дети с ТНМНР, но мы называем с тяжелыми множественными нарушениями развития. Дальше. Ага. Ну вот, опять-таки, кто устанавливает статус УВЗ, еще раз повторяюсь, это что? Только ПМПК. Для чего нужно ПМПК? Для чего мы нужны специалисты? Почему вам все говорят, вот надо пройти ПМПК, чтобы вашему ребенку было очень хорошо в образовательном учреждении? Мы единственная своего рода комиссия, которая выявляет детей, подростков и проводит комплексное диагностическое обследование несовершеннолетних. И разрабатываем рекомендации, по которым в образовательном учреждении будут работать с вашим ребенком, да, согласно этим рекомендациям. Дальше. Очень часто путают, что такое вообще инклюзивное образование. Ну, инклюзия, вам любой скажет, это как раз-таки включение. Да, если переводим. То есть инклюзивное образование – это обеспечение равного доступа к образованию для всех обучающихся с учетом разнообразных и особых образовательных потребностей, индивидуальных возможностей. Этот нам возможность дали еще в 2012 году, и вот я слышала вашего специалиста, сказал как раз-таки вот за инклюзивное партнерство и образование мы с вами сейчас и говорим. Мы добиваемся того, чтобы ребенок пришел по месту жительства в любую школу. Вот вы живете, вот она, допустим, школа, пришел, ему было там хорошо. Харсхал то же самое добивается, и мы на всех совещаниях говорим о том, что не обязательно надо ребенка вести в коррекционную школу на другое, там, тем более они у нас находятся далеко, и тем более у нас их мало. А как раз-таки вот инклюзивное образование должно распространяться в массовых школах. Дальше.
Интеграция, форма организации обучения, но это образовательное пространство для организации совместной деятельности детей с УВЗ и детей с условной нормой развития. Это коррекционные классы. Я не очень люблю постановку ресурсный класс, объясню почему. Потому что в ФАОПах, федеральных образовательных стандартах, нет понятия ресурсный класс. Во всех локальных актах, во всех нормативных актах, во всех ФГОСах прописаны коррекционные классы. Поэтому вот ресурсный класс – это все-таки чуть-чуть так, лучше говорить, что коррекционный класс. Есть специальное образование, коррекционные школы. Городские школы у нас 22-я, 34-я, 4-я коррекционная школа. Я перечисляю именно городские школы. 28-я школа сейчас стала набирать, многие слышали про эту школу, да, уже? Они как раз сейчас тоже набирают коррекционные классы и набирают детей с раз. 8-3, 84, 4-я, 22-я, 34-я. По видам, значит, 22-я, 34, 22-я – это вариант 7 детей с ЗПР. 34-я – это вариант 1 и вариант 7, у них комбинированная. 28-я школа работает с вариантом 3, это с детьми с легкой умственной отсталостью, с раз 8-3, но сейчас по программам я объясню. Есть еще республиканские школы, но больше вот есть республиканская речевая школа, да, по Покровскому тракту ее вот отремонтировали, великолепная школа, там дети с речевыми нарушениями обучаются. Вот такие школы. Дальше. Что такое специальные условия? Это то, что мы как раз прописываем, по которому возникает много вопросов. Это, смотрите, под специальными условиями, то есть что прописываем мы? Образовательную адаптированную программу, перечень учебных пособий, потому что ФАОПами они тоже по всем видам разработаны. Специальные технические средства обучения – это как раз-таки для детей с нарушениями опорно-двигательного аппарата. Предоставление услуг ассистента, помощника. Нам учительница сказала пройти или воспитатель комиссию, а мы не знаем для чего. Такого быть не должно, потому что все-таки образовательное учреждение обязано и должно вам сообщить цель нашего ПМПК, то есть определение образовательного маршрута. И только с вашего согласия вас могут отправить на ПМПК. Это понятно, да? Если вы не согласны, вы к нам вправе не обращаться. То есть ни одна организация не может вас заставить проходить ПМПК. У нас, конечно, есть такой вот юридический такой нонсенс, коллапс. МСЭ заставляет всех родителей проходить нашу комиссию. Мы МСЭ объясняем, что только по согласию родителей такой вот юридический коллапс, да, происходит. Но ничего с этим не поделаешь, потому что они медики, у них одна организация, у нас совершенно другая организация. Но вы должны знать,
К сожалению, мы сталкиваемся с тем, что давайте эту проблему немножко расскажем, что вот у нас проблема с проектами проводят наши комиссии, вообще. Потому что врачей у нас не хватает, особенно психиатров, поэтому иногда мы вынуждены, вы видели это, что мы работаем иногда без психиатра, но это вынужденная мера, поверьте нам, мы ищем, мы добиваемся и надеюсь, что врачи все-таки, врачей в нашей комиссии будет побольше, потому что это проблема не только нашего региона. Дальше. Документы указаны. Пожалуйста, сфотографируйте наш сайт, раздел ТТНК. Все указано. Прям вот все, там даже бланк медицинский. Обратите внимание, когда запись производится. Понедельник, среда с 9 до 12. Мои хорошие, по телефону мы не записываем. Вот вы приходите, документы приносите, мы записываем. Еще большая просьба, не оттягивайте прохождение нашей комиссии на конец мая, начало июня. Получается коллапс. Вот у нас даже осенью были такие вот чуть-чуть неприятные события, что на нас родители писали в прокуратуру. Получается, вот сейчас, вы не поверите, мы смотрим уже март месяц, середину. Потому что работают две комиссии, родители стабильно хорошо записываются. В конце мая все как срываются, начинают массово к нам идти по 50 человек на запись. И получается искусственное увеличение очереди, один состав комиссии уходит в отпуск, потом второй уходит, и получается ожидание 3 месяца. Тянуть не надо. Спокойно сейчас записывайтесь. Что касается, давайте, будущих первоклассников, у нас есть добавочные комиссии, и мы прям первоклассников смотрим отдельным списком. То есть записались, и две комиссии прям добавочно смотрят первоклассников. Да, вот хочу вам похвастаться, что на тот момент, в том году, на 1 сентября, все дети, которые записались на ПМПК, прошли нашу комиссию вовремя. Потому что мы работаем еще все лето. Понятно, да? То есть все успеете пройти, все с нашими заключениями на 1 сентября бодро пойдут в школу. Но просто не затягивайте до последнего. Бывает, у нас в конце августа прибегают родители, запишите нам срочно, нам уже надо идти в 1 класс. Ну, чтобы такого не было, давайте заранее все будем отрабатывать, хорошо? Дальше, еще хочу напомнить, что к нам обращаются с городской пропиской родители. Если у родителей устная прописка, они обращаются в центральную ПМПК-комиссию. Тоже понятно, да? Дальше. Покровские в ЦПМПК обращаются. По Ломоносово, где вот коттедж, туда обращаются. Смотрите, ну как подготовиться к процедуре на ПМПК? Ну, конечно же, настроить ребенка. У нас ряд требований есть. Во-первых, уважаемые родители, когда идете на ПМПК, не давайте, особенно вот малышам, которые потяжелее, да, всякие шоколадки, конфетки, пряники, потому что очень тяжело потом переключить. Второе, телефоны. Перед обследованием комиссии лучше телефона не давать, потому что родители дают телефоны, и ему заходить на комиссию, родители начинают подбирать, что происходит. Происходит просто очень долго настраивать ребенка надо. Третье. Те дети, которые не говорят, мы просим записать видео. Или те дети, которые, вот вы знаете, что ваш ребеночек может застесняться, засмущаться в незнакомой обстановке, да? Мы тоже просим записать видео занятий. Видео, как стишок разговаривает, потому что все-таки у нас время ограничено чуть на комиссии, да? А дома, возможно, вот все по-другому ведет, да? Поэтому нам тоже это очень важно знать. Поэтому еще, конечно же, надо попить взять, потому что ребенок очень часто сидит, да, попить это обязательно. Но поесть вот прям непосредственно, когда результат уже ждете, конечно, можно там яблоко, фрукты какие-то дать, да, но только уже после обследования. Потому что, я говорю, детки наши медлительные, некоторые прям как вцепятся в свой пряник, поэтому лучше после комиссии. Еще, уважаемые коллеги, призываю вас, я всем всегда говорю, то, что происходит внутри нашей комиссии, мы никому не сообщаем. Ни воспитателям, ни врачам, ни тем более посторонним, ни образовательным организациям. То есть, если у нас звонят спрашивают, а вот Коля Иванов у вас комиссию... Молодец, моя девочка. Поставите? Нет.
Мы эту информацию не разглашаем. И каждый ему специалист, и первой, второй комиссии Красота у подписывает Кати о получилась. неразглашении персональных данных. Если из нас кто-то распространит, это уже грубое нарушение будет и уже не очень приятные последствия. Поэтому что происходит внутри, это остается внутри. Понятно, да? То есть ваше заключение мы не можем никому перенаправлять третьим лицам, кроме официального запроса прокуратуры. Ну, там в случае уже таких... И в образовательном учреждении тоже, да? Это Нет, самое ни в коем разе. Зёпа. Потому что мы дальше этого коснемся. Предоставлять кому-нибудь было бесписьменное согласие родителей запрещено. Ну, вот исключение только идет по запросу прокуратуры, если там серьезные же вопросы, если все дальше. Смотрите, результаты ПМПК по итогам обследования комиссия готовит протокол ПМПК, с которым ознакомляются родители, подростки. То есть, помните, у нас проходит, мы всегда говорим, пожалуйста, распишитесь, есть претензии, нету к обследованию, да? Вы, как законный представитель родителей, имеете право вообще не подписывать, если вы не согласны. В случае несогласия вы можете обращаться в центральную ПМПК, потому что они нас главные. Вы говорите, вот, Ирина Викторовна, вот я не согласен с вашими. Я говорю, хорошо, окей, тогда мы собираем документы, с ПМПК отправляем, где, может, вам покажется, что, ну, что-то там по-другому скажем. Но в заключении ПМПК содержится, по какой программе будут обучаться программы, мы сейчас еще рассмотрим с вами. Нужны ли ребенку специальные условия для обучения, специальные учебники, программы, услуги тьютера, да, занятия с какими-то специалистами. Идите дальше. Заключение ПМПК, то есть, смотрите, детки с инвалидностью есть, да? Да. У вас на руках есть экран. Да, индивидуальная программа реабилитации. А есть еще заключение ПМПК. Вы правильно прописано, по какой учиться программе ребенок, только в заключении ПМПК написано, правильно? Также написано учебники, по которым ребенок должен обучаться. И, мои хорошие, всегда внимательно читайте наши заключения, умоляю вас, потому что мы пишем обязательно на какой срок. По срокам я еще скажу. И специальные условия прохождения государственной итоговой аттестации, это для детей в 9 классе, это тоже я подробно остановлюсь. Инвалидность не дает таких прав и не гарантирует признание ребенка, обучающегося с ограниченными возможностями. То есть, уважаемые коллеги, ну, родители, мы сталкиваемся с тем, что родитель говорит, у нас есть инвалидность, нам этого достаточно. Нет. Зачастую мы сталкиваемся, что недостаточно. Если ребенок, смотрите, имеет инвалидность по зрению, ну, я пример приведу, и вы не хотите обращаться к нам, но ребенку-то все равно нужны специальные условия по зрению. Если даже он обучается в массовой школе, не бойтесь прохождения ПМПК, потому что ребенок с плохим зрением, мы сталкиваемся, да, в массовой школе, его там посадили куда-то там, и ребенку очень тяжело. Как раз-таки наше заключение позволяет, чтобы учитель обратил внимание на данного ребенка, обратил внимание, какие специальные условия ему нужны. Статус с ограниченными возможностями – это не приговор, это помощь, в первую очередь, помните об этом. Дальше. Что значит заключение ПМПК для родителей и государства? Для родителей, обратите внимание, рекомендательный характер. То есть я родителям говорю, не нужно наше заключение, мало ли что бывает. Вышли, порвали ваше право. Никому не показали, спрятали там в сундук ваше право, потому что оно носит рекомендательный характер. Мы выдаем вам заключение, мы только рекомендуем. Даже если мы вам рекомендуем школы, это не означает того, что мы вас отправляем в эти школы или садики. Мы рекомендуем. Понятно, да? Родители вправе не следовать рекомендациям МКПК, могут не предъявлять заключение в образовательное учреждение. То есть бывают такие ситуации, я прекрасно знаю, родители для МС проходят нашу комиссию, в образовательном учреждении не показывают ваше право. Полностью ваше право. То есть заставить и сведения о том, что этот ребенок прошел ПМПК в образовательном учении, мы не предоставляем ни в коем мере. Ну, а для органов образовательного образования обратите внимание, что если все-таки вы предоставили заключение ПМПК, то они должны создать все условия.
в рамках школы или детского садика. Даже невзирая на то, что инклюзивный садик или коррекционная школа, не коррекционная, но при наличии соответствующих условий. Дальше. Можно ли отказаться от части рекомендаций заключения ТПМПК? Часто вопрос звучит, а я вот это вот возьму, а этим я пользоваться не буду, да? Бывает такое. Нет, так как критериальное заключение ПМПК обязывает школу создать все указанные, вот то, что написано в заключении. Ну, про обжалование я вам сказала уже, а? Любая школа должна. Любая. Потому что это закон, это федеральный стандарт. Вы же приходите в массовую школу, вас же учат по федеральной программе, правильно? Вам же не говорят, нет, мы Петю будем учить по этой программе, а вас не будем. Нет, они же учат все. Также адаптированные программы для детей с УВЗ. Да, а дальше хочется на них. Ну, права. Выбирать для совершения получения ребенком основного общего образования с учетом мнения ребенка, а также с учетом рекомендаций, формы получения образования, формы обучения. То есть по формам обучения вы вправе. Вот я прочитала, кстати, ваше письмо, там даже вот про семейное обучение, то есть родители вправе семейное обучение выбирать, вправе коррекционную школу, вправе коррекционный класс, да, вправе вообще, ну не вправе на домашнее обучение, у нас только кто подходит. Нужно же заключение ПМПК для домашнего обучения? Нет, не нужно. Вот вы пойдете в первый класс, если вопрос о домашнем обучении затронется, вы твердо должны знать, что домашнее обучение вправе только рекомендовать врачебная комиссия. Есть перечень заболеваний, очень серьезный, только у врачей. Согласно нему только они дают домашнее обучение. То есть я слышала такие моменты, я не буду называть образовательные рекомендации, когда ребенок с поведением, он говорит, да, идите на домашнее обучение. Приходит родитель на ПМПК, мы начинаем разбирать. Он говорит, а мы на домашнем обучении. Я говорю, а вам что, врачи что, по какому заболеванию? Он говорит, да нет, нам просто школа, мы сидим, к нам учителя. Это неправильно, это нарушение. Домашнее обучение прописывается только врачами. Но вы можете, согласно заявлению, присоединиться к школе и перейти на семейное обучение. Это другой вопрос. Но семейное обучение, вот по нашему, сколько мы отслеживаем родителей, если в начальном звене еще родители справляются, да, то в среднем звене это уже как-то проблематично, потому что все-таки предметы добавляются. Но опять-таки это право родителей. Тут вам никто отказать не может. Дальше. Ну, также давайте обучение по адаптированной программе только с вашего согласия должно осуществляться. Очень часто, давайте прям проблему скажу, какая существует. Родитель получил наше заключение, прибежал, показал учителю, вот вам заключение, все, я побежал дальше. Также и в садике. Сегодня прям такая же проблемная ситуация была. Мама отдала воспитателю, все. И я прям вот... Родители прям думают, что их обучают. Все, по адаптированной программе. Начинаем опять-таки разбирать. Я говорю родителям, вы заявление писали? Говорят, нет, какое? Я говорю о том, что вы согласно нашему, вот вы идете в первые классы, да, сейчас я понимаю, будущие первоклассники. То есть с чего мы начинаем дружить со школой? Заявление, прошу обучать по адаптированной программе, согласно заключению ТПМПК, такого-то числа. Школа это все рассматривает, собирает консилиум, составляет на вас адаптированную программу, приглашает вас, и вы смотрите, а сколько с вами должен логопед заниматься, а сколько там все расписано в этой программе, которая для вас написана, понимаете? Потому что когда я начинаю с родителями беседовать, я говорю, а сколько с вами логопед занимается? А мама на меня вот прямо говорю, вот сегодня прям просто ситуация у нас проблема. Она говорит, с нами не занимаются. Я говорю, почему? Она говорит, я не знаю. Но ваше заключение в МПК, для чего мы пишем это все? Поэтому, уважаемые родители, добивайтесь того, чтобы вас обучали по адаптированным программам. Если вы учитель, воспитатель, еще раз повторяюсь, просто заключение пока сказали, этого недостаточно. То есть надо добиваться, чтобы именно вас сопровождали дальше. Ой, но теперь федеральные программы, которые у нас выше, там такие изменения просто великолепные, может, не великолепные, где-то дальше. Смотрите, хорошо видно, да? Начальное образование. Вы идете в первый класс по нозологии. Какие бывают АУПы?
для глухих, для слабослышащих, поздноглухших, для слепых, слабовидящих, с нарушениями речи, с нарушениями опорно-двигательного аппарата, ЗПР, СРАС. Объясняю, что такое цифра 1. 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6, 1, 7, 1, 8, 1 – это норма интеллекта. То есть по 7.1 это дети, которые имеют соцспецзапущенность, или он просто не ходил в садик, и ему надо чуть-чуть поработать над тем, чтобы до нормы дойти. Но в органике, то есть органических нарушений каких-то у него нету. Понятно, да? Есть дети сразу, у которых норма интеллекта даже вот она прям за этот, нам встречались такие детки тоже. Вот 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6, 1, 7, 1, 8, 1 – это обучение в массовых школах без всякой пролонгации. Пролонгация – это когда ребенок дважды проходит первый класс. Но варианты 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2 – это пролонгация. 5 лет начальное образование идет, 5, не 4. Понятно? То есть все это дети с задержкой развития в каком-то познавательном плане, да? Варианты 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4, 3, 6, 3, 8, 3 – это дети с нарушениями, с интеллектуальным снижением, умственной отсталостью. Это цифра 3. Понятно тоже, да? То есть, смотрите, если приносят, допустим, обратите внимание, ЗПР 7.3 нету, не предусматривают ФГОСы, так же, как и речевые дети. Обратили внимание, да? Допустим, ребенок приносит аутизм с интеллектуально-мистической недостаточностью. Это и есть аутизм с умственной отсталостью. Это прописывается 8.3. 4. Это дети очень тяжеленькие, с множественным нарушением развития. То есть, допустим, ребенок с нарушением опорно-двигательного аппарата и с какими-то еще нарушениями, да? Ну, это в основном лежачие ребятки, которые, к сожалению, ну, уже очень такие прям вот тяжеленькие детки. Это по начальному звену. То есть, начальное звено предусматривает такие ФГОСы. Дальше. Среднее образование, обратите внимание. Вот вы до 4 класса дошли, и бодро после 4 класса к нам приходите. 5 класс, что вас ждет по нозологиям? С нарушением слуха. 1, 1, 1, 2. Это нормотипичные дети тоже. А 2, 2, 1, 2, 2, 2 – это они с задержкой идут, и у них тоже среднее звено на 1 год больше. Нас больше волнует, да, ученики с ТНР. Остается вариант 5.1, 5.2, ученики с нода 6.1, 6.2, ученики ЦПР, обратите внимание, остается только 7-й вариант, без 7.1, 7.2. И ученики с РАС вариант 8.1 и 8.2. Сейчас вы мне зададите закономерный вопрос, куда делись дети с по 8.3, по строчке, да? А для них определили другую специальную программу. То есть у них ФАОПы совсем другие. Это для детей с умственной отсталостью. Можно включить дальше. Смотрите. Умственная отсталость. АОП образовательный с умственной отсталостью с 1 по 4 класс мы прописываем, включая дополнительный класс. То есть 5 лет они сидят в начальном звене с умственной отсталостью. 5-9 класс. И обратите внимание, уважаемые родители, с этого года только добавилось 10-12 класс. 10-12 класс это предусматривается для детей с умственной отсталостью. То есть понятно, да, даже дети с умственной отсталостью. То есть если у ребенка было 8-3, он пришел к нам в 5 класс, у него будет уже не 8-3, а обучение для детей по федеральной программе с умственной отсталостью. И вот здесь наше государство предусмотрело 5-9 класс и 10-12 класс. Я не знаю еще, как это будет осуществляться в наших школах, потому что это буквально с 1 сентября 2023 года.
Сейчас я думаю, что наши школы коррекционные все-таки сильно малокомплектные для этого. Ну, возможно, 10-12 классы уже государством будут рассматриваться и все-таки открываться. То есть по этим наукам понятно, да? Но потом вопросы будут, еще с этот вернемся, если что, дальше. Давайте так остановимся, да, по адаптивной программе. То есть смотрите, в каком возрасте надо проходить наш ТПМК. Остановлюсь. Если вы пришли с 1 года до 7 лет, это будет дошкольное образование. Дошкольное образование содержит для себя также для детей слабослышащих, слабовидящих, нарушение речи, ЗПР. Раз. Есть, конечно, дальше потом вот вы все закончили дошкольный период, перед первым классом вы сейчас нас опять будете проходить. Обычно мы даем с 1 по 4 класс. Но если у нас есть сомнения, мы можем дать пробно на 2 года. Если у нас сомнения, возьмет ли ребенок данную программу, мы можем дать на 2 года. И потом вы нас уже проходите с 5 по 9 класс. Когда ребенок с вариантом 1 с легкой умственной отсталостью, мы можем дать на весь срок обучения. Бывали у нас и такое. Понятно, да? И вот смотрите, кто составляет адаптированную программу, конечно же, образовательная организация. Дальше. Выбор школы. Вариант 1, вариант 2, особенно вариант 1 имеется в виду АО, кроме детей с умственной отсталостью. То есть 7.1, 8.1, они обучаются в массовых школах, получают аттестат. 8.2, 7.2, все, получают аттестат. Дальше возможно продолжение образования по программе среднего высшего профессионального образования. Понятно? 8.3, 8.3, 6, 4 – это образование, которое по содержанию итоговым достижениям не соотносится к моменту завершения школьного обучения содержанию. То есть они получают свидетельство об образовании просто. Они не получают аттестат. Это понятно, да? Эти дети не сдают экзамены, как все. Это дети с легкой умственной отсталостью по всем нозологиям. И по программам профессионального обучения, к сожалению, вот мы с Халом сколько вот прям вот, у меня прям мечта, но мы будем над этим работать, потому что, к сожалению, у нас ужасно не развито образование для детей с умственной отсталостью профессионального. Я прямо вот мы с Хараскалом уже обговариваем это, вот прям потому что мы понимаем, я знаю, что родители прям даже, вот вы не поверите, у меня есть родители с 34-й школы, которые в Новосибирске прям уезжают учиться со своими детьми, потому что там великолепные образовательные программы разработали для детей с умственной отсталостью. Люди уезжают в другие регионы. Ко мне мама недавно приходила, они в Саратов уезжают, чтобы ребенка обучить. Поэтому нам тоже вот, да, вот надо эту проблему поднимать, потому что более коррекционные классы мы еще, я надеюсь, отработаем, но вот уже скоро вот эта вот потребность тоже в образовательных, мы уже разговаривали, мы уже поднимали этот вопрос. И я прям на каждом совещании говорю о том, что ладно, если с коррекционными классами более-менее мы проблему решим, то дети, которые, вот смотрите, ребенок с аутизмом 8-3 раз, с умственной отсталостью, да, вот куда он пойдет? Мы должны тоже родителям предложить альтернативу. Конечно же, в дальнейшем мы надеемся, что все-таки государство больше обратит внимание на данную категорию. Но вы еще маленькие, вы первые классы, поэтому надеюсь, когда вы вырастете, эта проблема будет решена. Дальше. Угу. Ну, это можно приехать. Угу. Ну вот смотрите, 1, 2, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6, 1, 7, 1, 8, 1 это в обычном классе. Все. То есть тут спокойно можно быть. Дальше. Отличие, смотрите, 1, 7, 2 может обучаться ребенок в отдельном классе, реализующего. Ну, для детей ЗПР, смотрите, если там дети ЗПР, то будут понятия, у вас коррекционные классы открытия, да? Там не больше 12 детей должно быть. Меня часто спрашивают, давайте так остановимся. Допустим, родители говорят, чем обычный класс отличается от коррекционного класса? Вот этим самым 12 человек. Если в обычном классе у нас сидит до
40 детей, да, особенно вот в крупных школах, то в коррекционных классах 12 детей. Сразу скажу, у нас очень мало открывается этих классов для детей с ЗПР. Хорошо, если 22-я школа наберет 2 класса по 12, 34-й 1 класс. Все. Это на весь Якутск. Поэтому, конечно же, мы добиваемся открытия коррекционных классов. И к нашему великому счастью, к нам прислушиваются, эти классы открывают, да. Поэтому, ну, уважаемые родители, вот сейчас мы беседовали, да, и столкнулись вот нехорошо на то. Когда у меня родители приходят на комиссию, я очень сильно их прошу. Уважаемые родители, пожалуйста, 1 апреля запишитесь в школу по месту жительства все равно. Все равно записывайтесь. 100%. Были в том году ситуации, я думала, это только нам присуще, оказывается, вот тоже Харискал столкнулся с тем, что родители не записались 1 апреля в массовые школы и не попали в коррекционные школы. Что происходит в конце августа? Ваша школа уже занята вся по месту жительства, и управление образования, у них есть такое право, отправлять в те школы, где есть свободные места. Поэтому родителям говорю, отказаться всегда можно. Поэтому, невзирая на то, что прошли вы нашу комиссию, не прошли нашу комиссию, пожалуйста, запишитесь по месту жительства. И еще такая большая просьба. Вот управление образования сейчас у нас данные взяли, и сейчас проводится работа, еще непонятно, в каких классах коррекционные, в каких школах коррекционные классы будут открывать. Мониторьте хорошо. А где это мониторится? Ну вот они прям вот решать, вот сейчас они у нас данные собрали, я думаю, что в августе уже будет понятно, какие школы что будут открывать. Я не знаю, мне родители пришли радостные, 203 класс, вот прямо этому. Они же вот прям, у них такая активная жизненная позиция, и вот мне сказали родители, что вроде как когда собираются коррекционный класс открывать. То есть подвижки уже есть. Нет, ЦГО? Нет, это национальная гимназия. ЦГО нет, я не слышала. Поэтому надо мониторить. И поэтому 1 апреля, дружненько, мои хорошие, все записывайтесь, а? В этом году? Да, мне родители так сказали, что было собрание, им сказали. Это не факт, это просто пока слух. Да, ну, по крайней мере, мне несколько родителей так сказали, что было собрание. Но опять-таки, да, это будет зависеть от того, что позволит ли... Понимаете, коррекционный класс в школе, это же не так просто открыть. Это же надо отдельный класс иметь, отдельного учителя, отдельных специалистов, логопеда, психолога, дефектолога. Поэтому надо мониторить хорошо. Я думаю, что управление образованием тоже будет работать над этим вопросом. И смотрите, очень часто вот вариант 2, это как раз таки, конечно, какие дети могут сидеть в общеобразовательной школе, но их должно быть по 2, по 3 ученика. Тот же ребенок с расы после 2, их должно быть всего по 2 человека сидеть вообще в классе. Ага, дальше. Умственно осталось, конечно же, часто спрашивают, тоже для родителей очень, я знаю, такой больной вопрос, да, потому что может ребенок с 8.3, 8.4, допустим, вариант 3.4, обучаться в массовой школе. Но давайте рассуждать логически. По законам образования, об инклюзии, я вам только что говорила, в принципе, может. То есть, если вы пришли в массовую школу, сели в обычный класс, школа не имеет права вам отказать. Вопрос таки в создании специальных условий. Все упирается в него. Хорошо, даже если вам закупят учебники для детей с умственной отсталостью, то все-таки этому ребенку будет тяжело сидеть, где 40 человек в классе, согласитесь. И будет ли он вообще там сидеть? Во-вторых, в массовых школах нет таких коррекционных специалистов, как в коррекционных школах, правильно? Потому что там все-таки, давайте не забывайте, работают учителя больше, общей направленности такие, поэтому... Конечно же, можно, но надо подумать. Я вот, когда меня как специалиста спрашивают, вот, Ирина Викторовна, вы за какие школы? За массовые, за инклюзию или за коррекционную? Ну, я сама работала в коррекционных школах, я знаю, какие там работают учителя. И я, конечно же, всегда за коррекционные школы. Потому что там действительно работают специалисты, и когда мы смотрим детей, которые даже с задержкой, вот, которые учатся в коррекционной школе, и дети, которые по 7-2 сидят в массовых школах, просто земля и небо, просто вот большая разница, потому что все-таки там по 12 детей сидят, и с ним занимаются коррекционные специалисты.
Но, опять-таки, призываю к тому, что надо добиваться того, чтобы коррекционные классы по 12 человек открывались в каждой школе. У нас было как раз-таки совещание недавно, там присутствовали и депутаты ТМН, и мы говорили о том, что открытие коррекционных классов еще, прям для меня это кажется вот очень серьезная проблема, это в пригородах. Потому что вот там родителям действительно приходится тяжело, потому что особенно Табага, Кандалас, да, вот эти вот все, прямо недалеко от школ, если у вас, кто в городе живет, есть возможность хотя бы каким-то специалистам возить, то, извините, там с этим проблема очень остро стоит. И я прямо в последнее время на совещаниях только у меня про этих детей душа болит, потому что они вообще трудно получать коррекционную помощь. И там тоже коррекционные классы необходимо поднимать вопрос тоже этот вот в этих школах. Потому что на центральные школы там мы обратили внимание, а там, к сожалению, не хватает ни специалистов, ничего дальше. Это можно пролистнуть. Про ресурсный класс. Опять-таки мы сейчас разговаривали, да? Еще раз повторяюсь. В ФАОПах нет понятия ресурсного класса. Это понятие произошло, ну, если вот меня коллеги поддержат, сказала, насколько я читала, что это как бы была пробная модель, ее пытались внедрить, но почему-то вот на федеральных уровнях вот это вот понятие ресурсный класс как-то оно не прошло. Поэтому коррекционный класс, оно корректнее указывает, да? Но все-таки что же такое ресурсный класс? У нас как-то вот все-таки ресурсные классы, которые открывали, они переросли в коррекционные классы все-таки. С таким понятием. Но это зона, где удовлетворяет особые потребности обучающихся людей, являющихся учениками регулярных классов. Это индивидуальные занятия по предметным областям, индивидуальные групповые, коррекционно-развивающие занятия, отдых, необходимые процедуры. Ну, это как бы, да, вот ресурсный класс. У нас, конечно, по-разному понимают это понятие ресурсный класс. Кто-то понимает, что дети там должны отдельно сидеть и все. Нет. Они должны быть вместе со всеми, но все-таки ресурсный класс должен им помогать в этом. Но в чистом виде, еще раз повторюсь, у нас, по-моему, даже нету, да, таких вот прям ресурсных классов. В чистом виде они переросли в коррекционные классы все-таки дальше. Смотрите, вот вы хотели бы обучаться, да, в коррекционном. Очень часто в августе у нас столько проблем возникает, да, родители приезжают, куда нам, что без школы остались. Все через управление образованием. Только вправе они решить вашу проблему. С заключением ПМБК, в какую школу идти, где есть места, где есть коррекционные классы, где их открыли, в какую коррекционную школу можно отдать, это все через управление образованием, потому что только они владеют информацией, что, где, в каких количествах есть места, в каких школах какие классы открыты, по каким нозологиям. Это понятно, да? То есть, если есть какие-то вопросы, дальше. Ну вот смотрите, давайте про тьютера поговорим. Есть такая вот потребность по тьютера, можно сказать, наверное, да? Потому что, да, часто обращаются, вот я тьютера увидела, можно про это пропустить. Дальше, вот тьютер. А потом, если что, мы назад вернемся. В настоящее время вот тьютер у нас появился сравнительно недавно. Вы тоже очень часто слышите понятие тьютер. Тьютер – это тьюторское сопровождение обучающейся. Это особый педагог, который работает с принципом индивидуализации, сопровождения построения индивидуальной образовательной программы. Как вы видите, в 2017 году выпущены были даже профессиональные стандарты по тьютору. Да? Очень часто родители путают и говорят нам нужен тьютор. Мы спрашиваем, для чего? Ну, у меня ребенок плохо ведет, чтобы он за ним следил. Нет, тьютор, мои дорогие, не для того рассчитан. Тьютор – это человек, который помогает ребенку в изучении адаптированной программы. В основном в тьюторах мы прописываем, догадайтесь, кому первая категория, основная, кому мы прописываем. Наверное, 8-3. С аутизмом. Есть данные, но не всем даже мы можем прописать, допустим, 8.1 мы тьютора можем не прописать, да, то есть тьютор обязательно эти дети с расстройством спектра, да, с раз. Вторая категория детей, которые нуждаются, это, естественно, дети с нарушением опорно-двигательного аппарата, да, с какими-то, но тоже не всем. В каких случаях мы можем прописать тьютора ребенку с задержкой психического развития, как вы думаете? Ну, это с нарушением
эмоционально-волевой сферы. Бывали у нас такие случаи, особенно в дошкольном периоде, ребенок не может усидеть на месте. Мы видим, что психиатры конкретно указывают, что у него нарушение поведения, да. Мы можем подросткам, детям с девиантным поведением назначить. То есть вот в таких случаях тьюторство назначается. Ассистент назначается только тяжеленьким деткам. Допустим, с нода 6-4, которому нужно как раз-таки санитарно-гигиенические какие-то, да, колясочники, это назначаются ассистенты. Это понятно, да, тоже? То есть всем эти специалисты не назначаются. Еще бы хотела сказать по тьюторству, что в каждом садике сейчас пытаются у нас открывать. Слушайте, у нас тьюторов становится все больше и больше, что очень радует. Особенно в садиках, я прям знаю, что там увеличивается количество тьюторов. У нас с этого года открылось прям методическое объединение тьюторов, дефектологов, чему мы безумно радовались, потому что вот как раз-таки этих специалистов становится больше. За каждого дефектолога в Иркутске мы тут воюем, отслеживаем, приглашаем работать, потому что дефектологи нужны каждой в образовательной организации сейчас. По мониторингу, который мы в мае месяце проводили по школам и садикам, у нас, по-моему, нету, ну, кроме ЯГНГ, гимназии, у нас везде есть дети с ограниченными возможностями. В каждой школе, почти в каждом садике. Поэтому, естественно, тьюторы там нужны. Поэтому все дальше. По тьюторству есть вопросы еще? У нас пока написано, тьютор не нужен, а у меня сын, аутоподобный мальчик, получается, вот в садик ходит. Они сказали, в садик будет ходить только с тьютором. А я сказала, Смотрите, хороший вопрос. Я позвонила вам, вы сказали, когда садик собирается консилиумом и решают или нет. Вот хороший вопрос подняли, давайте по консилиуму. У нас есть в садиках, в школах чудесная организация, психолого-педагогический консилиум, которого с 19 сентября 2019 года существенно расширили их полномочия, потому что, смотрите, мои хорошие, мы вашего ребенка видим 1,5 часа, садик видит вас каждый день, и мы не можем учитывать какие-то вот такие тонкие нюансы. Поэтому их предоставили ППК консилиумам, который действительно своим решением может назначить тьютора. Мы в нашем заключении даже пишем сопровождение тьютора в течение года с дальнейшим продлением по решению ППК консилиума. У них есть эта функция. Также у них, вот смотрите, у них даже есть функция по ППК консилиумам, допустим, ребенок с инвалидностью, они могут своим решением, допустим, дополнительный выходной день назначить ребенка, понимаете? То есть у них функционал очень расширенный, поэтому что касается тьюторства, то это надо с образовательной организацией решать. Но я вам из своего опыта скажу, подобное поведение мы не всегда можем приписать тьютору. Да, по тьюторству все дальше. Так, ну про тьютора мы уже проговорили, а мы дальше. Дальше. Дальше у нас. Ну все, давайте когда, да, вот. Обучение на дому я сказала, что по заключению только медицинская организация. Давайте я на 9 классах остановлюсь, потому что сейчас, согласно, это я для вам для общего, вдруг у вас старшие там братья, сестры есть, вы 7, 8 класс. Вот смотрите, когда ребенок обучается в 9 классе, он имеет право на льготную сдачу экзаменов. Это дети с инвалидностью, это дети, которые обучаются по адаптированной программе с 5 по 9 класс, и дети, у которых есть выписка врачебной комиссии, нужен прием лекарственных экзаменов. С такой категорией детей присваивается тоже льготная сдача экзаменов, поэтому вот почему очень часто родители тоже с 5 по 9 класс к нам обращаются, это с тем, чтобы мы как раз-таки прописали вот эти специальные условия на экзаменах, особенно детям с инвалидностью. Это сахарный диабет, да, допустим, он нужен прием лекарств. Поэтому, если у вас какие-то по 9 классам, наши контакты знаете, в конце я там контакты уже мы предоставим, можете включить. И сейчас мы по вопросам, да, поработаем, или вас кто-то еще выступать будет, как лучше формат сделать. Давайте сначала по вопросам, чтобы не ответить. Все, давайте. Прослушали информацию, могу ответить на любые вопросы. Да, Можно вас попросить чуть-чуть в серединке встать, чтобы камеру не закрывать? Наши контакты, наша электронная почта, наш сайт центра. Раздел, еще раз напоминаю, ТПМПК.
запись на комиссию, документы там все давно, когда что записываем. Там, кстати, хочу напомнить, если у вас, я председатель ТПМПК номер 2, Скорая Ирина Викторовна, еще у нас есть ТПМПК 1, там Попова Ирина Константиновна. У нас есть консультативные дни. То есть я с удовольствием принимаю родителей, специалистов и детей в понедельник после обеда, то есть с 2 до 4 я могу спокойно с вами пообщаться, ну, по предварительной записи лучше. И у Ирины Константиновны этот консультативный день во вторник. То есть к нам обращаются родители очень часто, да, и мы уже консультируем в индивидуальном плане, потому что есть какие-то проблемные ситуации, и родители, вот, может, не всегда могут, ну, не знают, к никому обратиться. Особенно часто мы рассматриваем противостояние, допустим, ну, я так условно называю, когда школа не понимает родители, родители школу не понимают, да, вот в плане сопровождения заключения всегда можете обратиться к нам. Теперь вопросы, какие у кого есть, слушаю. Здравствуйте. Здравствуйте. Нужно тогда в свою школу прописки записаться, пройти ПМПК, а потом уже в коррекционную. Да, при наличии мест, потому что в том году они до 7, да, июля ввели запись. 6 июля они ввели запись. Вот с того года, я думаю, что ничего не изменится, поэтому умоляю вас, запишитесь по месту жительства, а потом уже решайте, в какую школу вы пойдете. 6 июля ввели запись. Коррекционная школа только. То есть нужно до июля пройти ПМПК. Не обязательно, но желательно. Поэтому я говорю, у нас как-то вот сейчас мы смотрим, мы уже большинство посмотрели первоклассников. Все зависит, когда вы к нам обратитесь. То есть зависит от вашей Я сознательности. уже взяла этот бегунок. Ну, надо торопиться хорошо, потому что скоро первый состав уходит в отпуск, и нам будет тяжеловато чуть-чуть. Поэтому надо сейчас. Там, где Пирогова, строится школа, да? Это строится, да, хороший вопрос. Сейчас у нас при поддержке правительства, да, что очень тоже радостно. Я вообще вот какая-то в среду был в 39-й школе такое мероприятие, там республиканское по семье. И еще раз говорю, там были специалисты, вот прям министры были, из Султумена были. И я, знаете, поняла одну хорошую мысль, что люди нас слышат и слушают. И вот сейчас, на данный момент, да, вот Харисхан меня поддержит, как-то отдачи больше стало, на нас стали обращать внимание. Что я прям вот вышла и сказала, что вот сейчас у меня будет в понедельник с родителями встреча, я прям скажу, что правительство на нас обратило внимание, там решаются многие вопросы, и если, дай бог, они положительно решатся, конечно же, ну, чтобы третий, да, состав открылся, чтобы вы вообще приходили уже раз. Это у нас мечта, чтобы вы месяц в очереди даже не сидели. Надеемся, что откроем. То есть сдвижки есть какие-то позитивные, поэтому надеюсь. И вот про коррекционную школу, да, мы были очень радостны, потому что как раз-таки на Пирогова строят 4-ю коррекционную школу. Ее прям до конца года обещают вести. Еще 34-ю школу, да, в курсе, там вот где бинго. Но я там не очень эту площадь знаю. Я поняла, что какой-то лагерь бинго. По какому-то Покровский тракт, и там вот прям целый кластер строят. То есть, уважаемые, представляете, какое счастье будет. То есть там строят и интернат сразу, и детский сад строят сразу для детей ЗПР, и коррекционную школу сразу строят. То есть там вот такой вот кластер, вот огромнейший, с современным оборудованием. И вот буквально уже начали строительство. Я думаю, что за 2 года где-то примерно они закончат. Поэтому коррекционные школы городские, дай бог спасибо нашему правительству, они тоже сдвинулись с мертвой точки и начали строиться. Еще у нас, да, еще у нас стало детей принимать городских активно 28-я школа, да, вы в курсе. Туда в основном идут ровесники, но там вот родители, знаете, вот просто отзывы, что там волшебные отзывы об этой школе, потому что там такие прям вот монстры коррекционной педагогики работают, поэтому 28-я школа вот детей с аутизмом уже 3-й год принимает, и, в принципе, родители, я по отзывам, что 2 класса, да, открыли, и тут ко мне мама такая счастливая приходила, говорит, даже предлагает продленку, а для родителей, у которого сложный ребенок, сами понимаете, что такое продленка, это очень прям отдохнуть возможность. Нет, ну это возможно. Да. И еще хотела спросить, а 35-я почему не стала коррекционной? Она и не была никогда, Да? зайдите на их сайт, посмотрите лицензию, нету там понятия. Не знаю, потому что, смотрите, как все произошло. Они обучали детей еще с Советского Союза, те, которые вот лежат в больнице. Ну, им просто приписали эту функцию, и они вот ее потихонечку И потом, я не знаю, как так произошло, что как-то вот стали открывать 35-ю школу, кто-то все к руки корреспондентов, да,
Почему-то кто-то назвал инклюзивной. Она не инклюзивная, у нее просто есть коррекционные классы. А сейчас, так как она центральная все-таки школа, да, они только по прописке принимают, потому что ну, просто вот такой микрорайон, сами понимаете. Поэтому, когда родители говорят, ребята, я всегда говорю, это не коррекционная школа. У них просто есть коррекционный класс, так же, как и в 39-х случаях, да, что ли? Кто родители в 39-й школе обучаются, значит, там тоже коррекционный класс есть. Поэтому не путайте, 35-я школа, они берут по месту прописки только. Но они, конечно, молодцы в плане очень много, то, что по работе с детьми они много делают, конечно. Поэтому... А еще вопросы? Здравствуйте, меня зовут Виктория, сыну 9 лет, мы проходили как раз МФК после прошлого года. И учимся в 33-й школе, то есть обычная школа, и с помощью моих заявлений нам выдали выход психолога. Правильно я понимаю, что они могут еще мне выдать логопеда? Не могут, если у них в штате его нет. Если их нет. Ага. И потом, получается, вот в прошлом году прошли, мы второй раз остались тоже с моим заявлением, второй раз остались на первый класс. Ну да, это пролонгация как раз имеется, да. Вот. Потом, получается, вот у меня вопрос такой, стоит ли нам идти после первого, ну, вот, после пролонгации, еще раз повторить, там, пока срок 2 года. Мы вопрос надавали. Читайте наше заключение. Смотрите, мои хорошие, вот заключение плохо не принесла. Помните, наше заключение, там написано присваиваться статусу ВЗ первый пункт, второй. Обучение по адаптированной программе, варианте. Вот вы сегодня дома придете и посмотрите хорошо с 1 по 4 класс. На 2 года пробы. Прямо вот второй абзац, там прям написано, насколько читайте. Я вот просто один пример сейчас быстро приведу. Мне прям, знаете, как-то печально даже было. Пришла мама, она записывается второй класс к нам на комиссию. Говорит, вот у нас проблемы по русскому, по литературе. Я говорю, ну, конечно, потому что смотрю, что психиатр, конечно же, ничего диагноз поставил. Я маме говорю, ну, я понимаю. Она говорит, вот ходили в благогруппу и показывает наше заключение, а я смотрю заключение наше с 1 по 4 класс. То есть мама нас пришла и забыла. Ну и в школе как-то не показала, не придала значения, поэтому, уважаемые мои хорошие родители, я вас призываю, не надо бояться статуса ограниченными возможностями. Это явление временное. Хотя бы на начальное звено надо наши рекомендации, чтобы были соблюдены. Потому что мы не просто так работаем, не просто так для галочки. Если мы прописали логопеда, особенно вот у меня логопедическая поддержка, да, ребенок ходит в логогруппу, а потом раз закончили садик, все, ушли в массовую школу, логопеда бросили. Вы знаете, повально приходят сейчас дети без письма и чтения во 2-3 классе. Вот оно, логопедическое сопровождение. Поэтому, если прописано, да, у нас в школах не хватает логопедов, и так, но мы сейчас узнаем такие вещи, что родители вообще отказываются от статуса ОВЗ и не хотят проходить нашу комиссию. Не надо нас бояться. Это не инвалидность. Наши данные никуда не идут. Мы не отдаем их никуда. То есть, если у меня были прям такие вопросы, у меня ваш ПМПК там через 5 лет где-нибудь всплывет, это нигде оно не всплывет. Поэтому получайте помощь нашу. Чем больше будете вы получать от нас помощи, вы будете приходить в школу с нашими заключениями, школы уже будут задумываться об открытиях ставок, они уже задумываются, поверьте мне. И логопеды сейчас в школах больше появляются, и дефектологи, поэтому с вашей помощью, тем более, еще вот Хараскал прозвучала очень хорошая фраза, чем вы, родители, у вас более такая активная жизненная позиция, тем больше нам легче добиваться. Родители, если радуют за открытие коррекционных классов, я прочитала ваше открытое письмо, я просто призываю, чтобы подписывать как можно больше родителей под этим письмом, потому что управление образования к вам очень хорошо прислушивается и будет изыскивать уже, чтобы как можно больше этих как раз таки коррекционных классов открыть, которые очень нужны нашему городу. Ага, еще вопросы? Можно из чата вопрос? Как-то можно забронировать место в школе? Проблема с пропиской. Выбрали 34-ю школу, она возле дома. ПМПК 7-2. Проходили в январе этого года. Инвалидность есть. Прописка оформляется, но к 1 апреля боятся не успеть. 34-я школа, опять-таки, я не поняла, какой класс.
В первый класс вот они А собирают. первый класс нет, к сожалению. Вот они, мы говорим о том, что только запись через госуслуги 6-го будут. Там никаких предварительных, я разговаривала с директорами 34-й, 22 никаких предварительных списков там по первым классам не собираются. Мгм. Они вот строго по госуслугам, да. Вот кто успеет записаться. Я, знаете, как мы делали по этому вопросу? Ага. У меня А, вас не будет- не было строительства. Ага. Я не была прописана. Но я знала, что я в первом классе туда перееду. Мгм. И мне надо было рядышком, чтобы было 10 лет учиться, Мгм. и 11. И поэтому я показала учительнице, Мгм. там договор, что она уже въезжает в эксплуатацию. Мгм. И все, они на этом праве меня приняли на Ага. работу. Да-да. Короче, взяли вас. Мои хорошие коррекционные школы, кроме первого класса, да, 2, 3, 4 классы, все классы, они принимают согласно только нашему заключению. Это одно. Второе. Запомните, очень часто вопрос: 22-я, 34-я школа, если у ребенка ЗПР 7 вид, только заключительный класс, в котором они принимают, это 7 класс. В 8-9 классе по варианту 7 вас никто не возьмет в коррекционную школу, потому что согласно их локальным актам 8-9 класс уже очень поздно что-то корректировать. Поэтому если кто вот сидит в массовой школе, сомневается по варианту 7, надо, не надо идти, помните о том, что 7 класс он самый такой. Еще хотела по сопровождению сказать по первым классам, что как раз таки, конечно же, еще раз говорю о том, что по прописке, поэт, это все вопросы, мои хорошие. Вот даже вот этот вопрос надо через управление образования, но бронировать нет. Поэтому тоже рекомендую, чтобы они с какой-то перспективы, к какой-то школе все-таки были привязаны на 1 апреля. Хорошо, чтобы прямо подстраховаться, потому что 1 апреля должны все заявления подать. Еще вопросы? У меня вопрос. А вот вы определяете вид, мы, получается, когда сами выбираем коррекционную школу. Да, совершенно верно, да, потому что я А вы рекомендую. даете рекомендацию, Да. ему лучше школа поведет. Да, я даю рекомендации, потому что прям вот подробно объясняем, что, в какую школу обратиться, как, потому что стараемся по родителям полную консультацию дать. Наша задача, вот, чтобы родитель вышел, у него, понимаете, очень часто к нам родители приходят, ну прям такая безнадега в глазах. Ну уже вот не знаю, правда, вот тоже понимали, да, вопрос как раз в информировании родителей. Мы стараемся информировать. И мы стараемся сделать так, чтобы родитель после комиссии выходил, у него уже четкий план был, да, как работать с этим ребенком, что дальше делать, в какую образовательную организацию просто попасть. И поэтому вот в этом отношении ХРСХ сильно помогает, потому что у них есть дополнительные занятия, также у них есть ранняя помощь, так же, как и в нашем центре, кстати, тоже ранняя помощь есть. И поэтому мы призываем к тому, чтобы родители как можно лучше на сайтах на таких сидели, как ХРСХ, наши сайты, да, и там как раз таки очень информация полная по занятиям идет. Поэтому еще такой вопрос часто возникает. Если в нашем центре специалисты, да, коррекционные есть, но нас мало. Занятия у нас все расписаны, вот прям вы не поверите, на год вперед, поэтому... Но с сентября месяца сейчас вот будут выпускать ребятишек, там можно попытаться записаться на занятия к логопеду и дефектологу. Существует у нас программа для особых детей, да, сложненькие детки, с ними дефектологи, психологи занимаются. Ну, стараемся принимать еще там специалистов в наш центр, поэтому работаем над этой проблемой. А еще вопросы? У меня вопрос, пожалуй, Арсений Михайлович, да, нам, получается, отказывают помощи календаризации, медикаментозной помощи ребенка. И прямо какой-то диагноз поставить. Потому что такой диагноз, форме задержки речи нам не поставили. Хотя у ребенка есть и психологи в школе, которые утверждают, да, что у него есть какие-то проблемы. И вот диагноз нам могут поставить, а Каландрашвили нам отказал из-за того, что у ребенка нет инвалидности. И сейчас я пытаюсь пробиться вот на Сибиряском, где есть центр восстановления ребенка, да, и вот какая-то помощь от вас. Я так поняла, инвалидности у вас нету, да? Нет, у нас 7 план, Статус с ограниченными возможностями. да. Да, к сожалению, это тоже большая вообще проблема, потому что реабилитационные центры иногда берут со статусом с ограниченными возможностями, иногда не берут, потому что нехватка мест.
Им бы детей с инвалидностью бы всех оплатить. Поэтому вот тут на ваш вопрос. Насчет постановки диагноза, если вы сомневаетесь, хотите уточнить свой диагноз, да, вы можете обратиться к психиатру. Да, я забыла вам сказать, что вообще ПМПК комиссия, да, очень тоже ошибочная. Мы пойдем на ПМПК комиссию, на нас там поставят все, диагноз нам поставят, там определять в коррекционную школу. Разъясняя, ПМПК комиссия не ставит диагнозы. Мы не имеем на это права. Мы основываемся на том, с чем вы приходите. А приходите вы уже с врачами. Основной, на кого мы опираемся, это психиатры. Поэтому, если по диагнозу, да, у вас какие-то уточнения, обратитесь лучше по месту жительства к своему психиатру для уточнения. Очень часто, да. Невролог, никто, именно психиатр. В 10 лет, да, примерно 10 лет, да, ребенку, как я понимаю. Да, 9-10 лет уже лучше через психиатра, потому что психиатра его конкретнее. А еще лучше, если вы там, допустим, вот вообще, чтобы вам 100% быть уверены, пройдите ИПИ. Тест на интеллект и психиатр. Ну, вот очень хорошо. А вообще, мои хорошие, все диагнозы, вот, допустим, да, вот тоже вопросы, давайте я сразу озвучу. Очень часто, особенно с учетом родителей, кто вообще ставит диагноз умственная отсталость, да? И вообще это серьезный диагноз считается, поэтому я всегда родителям говорю, вот как раз-таки диагноз умственная отсталость, задержка психического, задержка речевого развития. Аутизм ставят только психиатры. Аутизм это ставится только врачебной комиссии, так же как умственная отсталость. Ни один психиатр не поставит один вам этот диагноз. Всегда эти диагнозы устанавливаются через врачебную комиссию. Кто проходил, тот знает, что это такое. Поэтому в рамках ПМПК мы диагнозы не ставим. И никакие там какие-то детям мы тоже не ставим, мы только рекомендуем, помогаем. Еще вопросы? Можно, да? Конечно, конечно. Какой вопрос? Я на прошлом году, получается, в этом году мы не будем класс, на прошлом году я просто для интерес, получается, связалась с пятым видом световой школы. На что они мне сказали, вы должны обязательно принести нам ПМПК, где у вас будет указан вид, что вы подходите именно вот как пятый вид. 5-2. Да, это. И только тогда, в том случае, мы вас берем. Да, это коррекционная школа, они имеют на это право. Они имеют на это. Конечно. Смотрите, очень часто родители путают задержку психического развития и задержку речевого развития. Только при задержке речевого развития, то 5-2 вас возьмет речевая школа. С вариантом 7-2 вас речевая школа не возьмет, потому что у них есть конкретные локальные акты и конкретные программы. То есть речевая школа обучает по программе, федеральной программе для детей с нарушениями речи. 22-я школа обучает для детей с задержкой психического развития. Конкретно, да? То есть они не возьмут с другим видом. Понятно, да? Когда мы сейчас, вот, когда будем ПМПК ходить, это есть, оно там должно быть. Да. 5-2, допустим, если у вас будет, то вы смело, прям бегом можете бежать в речевую школу. То есть, смотрите, запись, кроме первых классов, я имею в виду, да, запись в коррекционные школы, вы получаете наше заключение и красиво прям приезжаете к директору с нашим заключением. Это ваше направление основное в коррекционную школу, кроме первых классов. И там уже директора смотрят при наличии свободных мест, основываясь на нашем заключении, они могут вас взять в другой какой-то другой класс. И вот насчет еще записи в первый класс. Вы говорите, надо возле дома в обычную школу, в обычную школу записаться, а потом в коррекционную как записаться? 6 июля через госуслуги. Да. Но, мои хорошие, это касается только детей с задержкой 7-2, да? Задержка психического. По РАСу, там совсем чуть-чуть другая песня, потому что я знаю, в том году по РАСу они все через управление образования же проходили. Они прям родители брали заключение, да, вот у кого РАС 8-3, да, допустим, то они через управление образования проходили. Им там рекомендовали. Ну, смотря какое заключение будет. И опять-таки все это на комиссии тоже мы обговаривать будем. Хорошо? Вы мне задаете на комиссии вопросы, я вам отвечаю. Поэтому, да, ну вот конкретно запись по ЗПР, к сожалению, это самое у нас такая многочисленные родители, да, вот с задержкой психического развития. Поэтому вот они через госуслуги запись сделают, потому что это самая большая такая розетка. Это еще могу вам, уважаемые родители, когда вам в дошкольном первом-четвертом классе ставят ЗПР, вы будете, кто вам скажет, что при соответствующем сопровождении коррекционном этот диагноз снимается. ЗПР не на всю жизнь.
Когда я в следующий раз, вот мы, плохо, что у нас врачи записывают за месяц, да? У меня к офтальмологу, чтобы пройти до ПМПК, да, офтальмолог в апреле записывают. Да, проблемы с врачами есть, Да. я знаю. Да. Ага. Да, Вы вот насчет повторного хотели сказать. Смотрите, если мы смотрим, вот да, хороший когда они вопрос. могут сказать, что у меня было 7,2, можно, ну, По программе они вам... прошло это у нас. Смотрите, вот, допустим, у вас была задержка психического развития, после 4 класса у вас все великолепно, прекрасно, и дай бог мы будем радоваться и хлопать от этого. Вы можете вообще к нам не обращаться. Ну, на первый класс, С 1 по 4 ЗПР поставили, вы хорошо скорректировались, заговорили, записали, запели, все, пятерки стали получать, все, к нам не обязательно для правления приходить. То есть, смотрите, уважаемые родители, вот как только дошкольный период 1 сентября началось в школе, наше заключение дошкольное недействительно. Как только с 1 по 4 класс, в 4 классе мая месяц исполнился, наше заключение уже недействительно. Понятно, да? Если прописано с 1 по 4 класс. И вы считаете, что у вас все великолепно в 5 классе, нас не обязательно проходить. я хочу, чтобы получить нормальный институт. Я поняла, я говорю, нас не обязательно тогда проходить, то есть не обязательно к нам. Или, допустим, У поставить... меня просто из-за химиотерапии память вот, года до 2 получалась. Из-за этого в это время развития где что-то... Ну, произошла, но еще раз говорю, задержка, Она не напоминает вообще ничего. ну, там посмотрите, хорошо, да. Уважаемые родители, хотела сказать для будущего, что у нас же, даже по телефону, вот по нашему ПМПК, мы консультируем. Иногда у родителей есть сомнения, особенно в 4 классе, да, у нас были такие случаи, когда приходили родители в 4 классе, а скажите, а как мы скомпенсировались, а вам надо комиссию проходить или не надо, а что вы думаете? Мы тоже консультации оказываем по этому поводу. Можете знакомым, да, своим передать, что если есть сомнения какие-то, идти на нашу комиссию, не идти, а все-таки, чтобы ребенка на комиссию привести, это все равно какой-то стресс, да, вы можете проконсультироваться с нами. Мы никогда не отказываем. У нас работают на консультации логопеды, дефектологи и психологи. Если по каким-то вопросам нужно, ну и личные консультации председателя ТПМПК, я уже вам сказала, в какое время, то есть вы можете в личном порядке тоже обратиться. Мы со всей душой всегда с родителями. Дальше слушаю вопросы. Здравствуйте. Здравствуйте. Ребенок собирается в этом году в 1 класс, и сейчас он пока в другом регионе находится. И там будет ходить на МК, но в 1 класс он собирается туда. В каком бы регионе ребенок не проходил ПМПК, заключение действительно другого региона будет. Хоть в Москве, хоть да, в каком бы городе не проходили, да, и вот в Якутске вы, может, проходили, да, некоторые за это, они действительно в городе Якутске. То есть не переживайте на этот момент. Если вы там пройдете, лишним не будет, время сэкономите, чтобы нас не ждать. Поэтому, если есть возможность, проходите там. Еще вопросы? По поводу ассистента, можно записывать в зонах проведения, то есть не сичек, ассистента, когда вы прописываете, чтобы вот Ассистента или тьютора? Нет, ассистента. Ассистент прописывается, если санитарно-гигиенические требования какие-то ребенок не выполняет, помощь Ну, вот именно сам руки не может помнить, то есть нужно это контролировать. В этом случае. Ну, как я говорю, я не сразу, надо ребеночка смотреть. Я там, получается, если 83 программа, это же вот 6 числа все равно записываемся. Кама. Нет, с вами уже, если вы настроены на 83, тоже опять-таки ребеночка не видела, не знаю, предварительно не буду диагнозы ставить, но давайте чисто гипотетически, если 8.3 вы нас сразу проходите, через управление образования они составляют списки, скорее всего, они там будут или настроены опять на 28-ю Ну, я школу. туда хочу, у меня знакомые там учатся очень пальцы. Хорошие отзывы, да, вот я тоже прямо... У меня причем 3 или 4 родителей, то есть там. Да, вот ко мне Можно родители... да? А, пожалуйста, если торопитесь, еще вопросы. А можно из чата, да, задам вопросик тоже. Здравствуйте, мы прошли ПМПК в сентябре 2023 года, в этом году подают они в 1 класс, и если вдруг школа потребует пройти повторно, стоит ли идти, и сразу же, тут же какие школы берут 8,2? 8.2? Вот так конкретно по 8.2 я сказать не могу, но они могут в массовую школу пойти, потому что именно конкретно школ коррекционных по 8.2 у нас в Якутске нету. Это первый вопрос. Второй вопрос, опять-таки, родители идут на нашу комиссию, посмотрят.
усмотрению. Заставить их никто не может. Если они видят необходимость пройти нашу комиссию, ради бога. Все документы, все знают, как, что, где это. А конкретных школ для вас в Якутске нету. Ни по 8.2, ни по 8.3. Поэтому, да, еще вопросы? Ага. Мы недавно прошли по МПК, у нас 7.2. И хотела спросить, можно нам без пролонгирования учиться или это обязательно? А вы сами поймете необходимость этого? Потому что, конечно же, некоторые родители, чтобы, ну, в начальном звене, там, да, 5 лет, это очень много. А наши дети 7.2, они медленнее все осваивают. У вас у ребенка только год понадобится только на адаптацию. Конечно, если в массовой школе, там, по решению консилиума, это возможно, но нежелательно, потому что вам любой дефектолог в нашей отрасли скажет, самое главное начальное звено. Если начальное звено будет очень крепкое, хорошее, то есть, смотрите, если во втором классе у вас не будет принимать чтение, вы пойдете во второй класс, будет толка этого? Не будет. Надо смотреть, что он покажет. Опять-таки, я же не вижу ребенка, не могу сказать, как он первый класс. А может, он у вас, знаете, как раз резко наберет и положительная динамика будет. Надо от индивидуальных способностей отталкиваться. Хорошо? Смотрите, наблюдайте. Вот я что хотела вам самое главное сказать. Чем ФГОСы наши хороши. Я была так безумно рада, когда я... Знаете, чему я обрадовалась? Очень сильно. И вам рекомендую. Вот вариант 7.2. Вы хороший вопрос задали, да, кто в первом классе. Там расписано по нозологии, в каком классе ребенок что должен делать. Представляете, как классно? То есть вы открываете ФГОСы по варианту 7.2, первый класс, да, конец первого года обучения. Смотрите, если ребенок даже больше имеет, чем это, вы на это ориентируетесь. Для детей с аутизмом, да, очень часто мы сталкиваемся с тем, что 8.2, 8.3, что ребенок, чему должна школа научить, да? Там очень великолепно все расписано. Читайте, мои хорошие. Получили наше заключение, не поленитесь, в интернете откройте ФГОСы. Что, по какой программе вас будут учить? Там, вот, знаете, вплоть до учебного плана все расписано. Знаете, как классно. То есть там расписано все буквально. Они великолепные ФГОСы сделали для детей с легкого сына. Вы не поверите, раньше примерные были не такие развернутые. Мне они безумно понравились для детей с умственной отсталостью, потому что родители тоже иногда не знают, на что опираться. А если развитие у варианта 8.3, да? И родители очень часто сомневаются, вот он ходит и ходит в школу, вроде бы как бы никаких достижений нету. Тут специалисты, наверное, тоже с этим сталкиваются, и родители сомневаются, а вообще учат ли нас там. Открывайте ФГОСы 8.3, все понятно, что, в каком возрасте, в каком классе ребенок должен делать. Понятно, да? Поэтому читайте то, что вам прописывает ПМПК внимательно. И как раз-таки там прописаны занятия со специалистами. Ага, еще Тут уточняющий вопрос тоже от 7.2. После первого класса, если ребенок все усваивает, то его учитель сам переводит, либо через ПМПК? Нет, переводом мы не занимаемся. Переводом, уважаемые родители, тоже запомните, пожалуйста, на будущее. То есть переводом в следующий класс. И дублированием мы не занимаемся. То есть, когда родители вот в садике, а вам надо идти в первый класс или не надо, да, сомневаются, мы хотим в садике остаться, мы этим не занимаемся. То есть вопросом дублирования вы занимаетесь совместно с образовательной организацией. И все вопросы отрабатываете внутри образовательной организации. Понятно, да? Есть такие родители, которые хотят дублировать детский сад? А, вот желательно. Они говорят, пройти повторно, Нет, это вопрос дублирования. А есть наше заключение вообще? Да, мы проходили. Инвалидность есть? Нет. 7 лет когда исполняется? В этом году. Ну когда? Летом. Летом? Да. Вот по смыслу вы должны отдать ребенка в первый класс. По смыслу, потому что... Но по рекомендациям логопеда и психолога, да, они говорят, чтобы они оставили именно на второй год. И логопедическую группу. Если вас выпишите заявление, если садик вам не отказывает, вы можете остаться. Но это решение садика будет не наше. Вопрос дублирования мы не решаем. Вообще, что касается как специалист, я вам скажу, вот у меня
часто очень спрашивают, вот мы хотим, чтобы ребенок до 8 лет сидел в садике. Вот как специалист я всегда против этого. Объясню почему. Вы слышали уже, наверное, вот мама даже спросила про пролонгацию. То есть, смотрите, если 8 лет ребенок пойдет в школу, еще 5 лет будет сидеть, он до скольки будет сидеть, да, это одно. Во-вторых, смотрите, неспроста же специалисты, ученые, советская педагогика определили, что ребенок должен идти в школу в 7 лет. Это же неспроста. То есть это физиологическая готовность, да, какая-то, поэтому в 7 лет надо идти. Потому что ребенок, когда в подготовительной группе 2 года сидит, поверьте мне, как специалисту, он ничего там не возьмет хорошего, нового, я имею в виду. А в школе вот как раз вот этот вот год, у него маленького уйдет, чтобы только адаптацию пройти, чтобы сидеть, чтобы научиться слушать учителя. То есть вы потеряете такое драгоценное время. Не теряйте его. Вам этот год еще так пригодится потом, поэтому подумайте, хорошо, потому что мы это называем искусственная задержка, да, когда родители оставляют, и вот ребенку будет двигаться дальше, даже наши ЗГРшные детки, ему будет двигаться дальше, да, потому что на детки СБ, а детки еще с эмоционально-волевой сферой, то они очень долго адаптируются, очень долго. И вот вы будете просто привыкать сидеть. Поэтому подумайте, ладно, хорошо. Но остаться вы можете по решению, если соведущий договоритесь. Дальше. Семейное образование Семейное образование, в принципе, смотрите, у вас, подумайте о социализации. Нет, это я знаю, я просто вот так, чтобы информацию получить, вообще, как это происходит. Но это надо прикрепляться к школе, писать заявление в управление образованием. Там Они могут проконсультировать. Да. Минимум. Ну, как-то нашим деткам с ограниченными возможностями я это не рекомендую. Почему? Потому что вообще, уважаемые родители, давайте вот задумаемся о том, что я всегда у родителей спрашиваю, какая конечная цель, какого мы хотим ребенка увидеть в 15-16 лет, как вы думаете? Вот социализированного, где все есть у него там какие-то тяжелые диагнозы, или у него задержка, да? Наша задача и ваша с нами задача — социализированный человек, чтобы он мог выйти к людям, чтобы он, извините, мог купить ту же булку хлеба, чтобы он не боялся людей. Поэтому я всегда за то, чтобы ребенок все-таки посещал образовательные организации и общался с людьми как можно больше. Поэтому такие фонды, да, нам благотворительные в этом помогают, чтобы детки между собой общались. Поэтому не запирайте дома ни в коем случае. По поводу подготовительных по классам или что-то, у вас есть какие-то, да, как, вот кто в школу собирается, просто занятия, может быть, индивидуальной подготовки, или в каких школах есть подготовки? Ну вот я такой информацией, к сожалению, не владею по школам, у кого есть подготовка к 1 классу. Это надо все через управление образования, возможно, у них такая информация есть, я такой информацией не владею. Что касается нашего центра, то тут надо ближе к лету узнавать, возможно, специалисты будут работать по этой программе, поэтому контакты же наши были все, ближе к лету уже, даже в начале июня позвоните, хорошо, уточните, потому что, насколько я знаю, что у нас работает фестиваль, возможно, все равно по подготовке в школе есть программа, возможно, они будут, это просто надо концентрироваться в центре, хорошо? Потому что там уже дальше летом будет решаться, по какие программы, что мы будем работать. Еще вопросы? А можно ли встать сразу в школу по практически обучению, да? Если ребенку 7-2, там и 2 коррекционные, в одной коррекционной очереди нет, а в другой нет. Через госуслуги 6-го записывайтесь, куда успеете, не знаю. А там можно, кстати, где школы госуслуги? Я не знаю. Там у нас был вот совет инклюзивного образования, и есть проблема в том, что через ЕИК записывают, через госуслуги и лично подавать документы. То есть пока что еще все равно вот эту систему оставляют, но планирую перейти полностью на госуслуги, но пока не знаю, как будет. Короче, три, как сказать, кто как может подойти. Ясно, поэтому там непонятно, возможно, невозможно, какие там будут технические данные. А еще вопросы? Вот смотрю, все такие родители загрузились, это хорошо, я люблю, когда так загружается, глаза заполнены, значит, думаю, задавались. Как распределяют? Кто первый что заявление, кто реально нужно. Но вот с директорами разговаривали, говорят, что так, вот у меня 24 места, 22 школа, да, вот подали 22, все, она взяла все.
Попадают 60, то есть, значит, только первых выбирают. Да. Кто вот успел, ну это как а-ля голодные игры, да? Кто успел, тот попадает. А я говорю, потому что раньше у них как-то система получше была, они бы вроде как-то предварительные списки составляли, да, но чуть вот с того года решили так сделать. Ну, Вот потому именно что управление элементарно, вот в образованием. Фейсбуке же интернет даже не у всех стабильно работает. Да, Как бы, да, получается, даже если ты все предзаполнил, но в этот момент что-то там включилось, не сработало, как бы. но смотрите, в коррекционные школы, я всегда родителям говорю, вы не попали в первый класс, да, не надо опускать руки, потому что вы можете обратиться на будущий год в 22-34 школу, правильно? Потому что они таки приходят, и все равно у них передвижки какие-то есть. Вы можете во втором классе попытаться, можете в третьем классе, не опускайте руки, хорошо? А если не попали в коррекционную школу, тогда в обычную идем, да? Но, как я вас учила, чтобы все-таки по адаптированной программе вас обучали, мои хорошие. Все равно надо со школы просить, даже не просить, или требовать, я такого слова не люблю, настаивать на том, чтобы вас обучали по адаптированной. Нам не повезло, у нас пригород канала. Вот я так, я говорю, переживаю, я смотрю, что мне за них тревожно становится, потому что там такие сложные детки, Ну, и нет, они чтобы нас- людей побольше же, там, в принципе, не проблема. Только просто вот работать. Вот. У меня просто чудная мама была, вот сказала, чудные родители, я правда говорю, я их люблю, потому что они все вот прям нацелены на какую-то помощь, а помощи-то нету. Потому что коррекционные педагоги от вас все далеко, работать некому. Вот У что нас проблема. там учителей не хватает, посадили И не каждое утро не поедут. Проходили 4 года, нам прописали, там ни логопеда, ни психолога. Я знаю, Теперь проблема сейчас появилась, и то, не знаю, 2 занятия за 3 месяца были, нет. Поэтому вот я сказала вас, вот просто умоляю, вы очень хорошо мониторинги ведите. Вот просто я вас умоляю, Кангаласы, табаках, вот просто промониторьте их. Надо управлению образования уже, наверное, какую-то петицию писать, потому что вот Кангаласы, у меня, правда, у меня вот сердце кровью бьется, у меня была мама, у нее ребеночек такой очень тяжеленький, но одна его еще воспитывает. Она вообще там без помощи сидит, без какой. А как вы девочку сложненькую повезете в город каждый день? Сопровождение. Вот что-то надо думать с этим, что-то решать. Страшная проблема просто. Я говорю, у меня что-то за пригороды в последнее время прям сердце болит. Потом ко мне приходят первые классы, тоже Кангаласы, табака, да, вот такие говорят, а в школе мы тоже ничего не получаем. Нету специалистов. И поэтому просьба на будущий год провести мониторинг и поставить управление образования прям с этим вопросом. Что-то надо... Начнем в следующем. Да, да, вы очень хорошо это делаете, я знаю, поэтому я надеюсь, что вы эту проблему прям, там и по садикам, по сопровождению надо принимать вопрос. Ну, Покровск, вот, все ближайшие, 100-200. Ну, Покровские как-то, они вроде как республики. Ну, да, Да, поэтому по вам я вот уже, прям вот в среду, вы не поверите, были представители из Москвы, с Утумен, опять-таки я поднимала вопросы, и мы будем поднимать вопрос все-таки по пригородам, потому что я считаю, если в городе более-менее все налажено, ну, более-менее, то вы там вообще остаетесь без какой-то коррекционной поддержки и помощи. Только какие-то я не знаю, что-то надо думать. Ну, Онлайн работать. обучение, А? онлайн обучение. Ну, вот знаете, ребенка с аутизмом, я думаю, что очень тяжело на онлайн. Я когда вот было у нас как раз таки, помните, пандемия, да, и я работала с нашими детьми с аутистами, и спрашивала у них, как вот у вас что, как вот во время пандемии, ну, не сидит ребенок с вас, ну, никакого онлайн обучения там, поэтому этим-то детям как раз нужна социализация. Если 7-2 еще и то не все могут кое-что взять, то аутист нет. Вот проблематично. И тем более каждый специалист, а то вам как родители говорят, что психологи, психиатры. Я вот прям читаю, да, рекомендации врачей. И смотрю, вот я так радуюсь за это. Не поверите, правда. Ограничить ребенка от использования. Я прям так радуюсь, что врачи стали писать. Поэтому на онлайн лучше не уповать. Наоборот, наших ребятишек с ограниченными возможностями надо ограничивать, а не привлекать к этому. Еще вопросы. Пользуясь секундной тишиной, да, я предлагаю перейти от официальной части к диалоговому вопросу. Мы хотим поблагодарить вас. Я думаю, тут уместно похлопать. Так, похлопать. Спасибо.
Мы благодарим вас от имени нашего фонда. Спасибо. У нас есть вот такая вот мастерская, где детишки своими маленькими большими ручками лепят глиняные тарелки и различные изделия. Мы дарим вам наши фирменные тарелки. А я заслужила друг фонда. Спасибо. Я заслужила. Для нашей пресс-службы, а пока я хотела бы пригласить исполняющего обязанности директора нашего фонда, она расскажет вам про свой опыт. Здравствуйте, меня зовут Антонина. Ну, вкратце расскажу про то, как мой ребенок с инвалидностью из ОВЗ, то, что он прошел ПМПК, проходил весь маршрут, образовательный маршрут. С 3 лет. То есть 3 года мы пошли в обычный садик. У ребенка, для предметного понимания, у ребенка РОПС, то есть органическое поражение. У ребенка не было речи абсолютно никакой в 3 года. Реабилитации в Суваге, здесь, на Серебрянском шоссе, особо такого результата не давали, потому что они достаточно короткие. Ну и как бы многие, наверное, уже в курсе, то, что это нужно делать регулярно. Мы пошли в обычный садик, муниципальный, рядом с домом, без никаких условий, и ребенок был в полной инклюзии. То есть в группе, где 30 детей, все нормотипичные, и все разговаривают, и только мой ребенок молчит. Слава богу, повезло то, что в садике был психолог, логопед, только 2 специалиста, но тем не менее они пытались брать ребенка по решению ПМПК, ему полагалось по 2 занятия и психолога, и логопеда. Но эти часы мы не всегда успевали брать за неделю, ну, как бы дополнительно все равно пытались компенсировать. 3 года, 4 года садик закончили. В этом году мы пошли в 1 класс. Пошли, повезло, опять же, в коррекционный класс в 3 школе, в обычной школе. Но, тем не менее, это тоже отличная возможность для того, чтобы ребенок понимал, что он вообще находится в социуме, в школе. Пусть коррекционный класс – это как… Он реально закрытый, он не как часть школы. Они, ну, из общей площади школы пользуются спортзалом, столовой. Все. Все остальное, все это в одном классе, в кабинете. Их 12 человек. По списку по факту ходит 8, 9. Кто-то уезжает, например, в Нерюнгри, приезжает, как бы это достаточно длительно. Кто-то какую-то реабилитацию получает, кто-то болеет длительно, выводится на домашнее обучение, обратно возвращаются. И те дети, которые, ну, я замечаю, одноклассники, они тоже все разговаривают. Мой ребенок сейчас к этому возрасту, ему 8 лет, он уже более или менее научился пользоваться. Активный словарный запас составляет порядка 10 слов. Это достаточно, ну, ему это пока хватает для того, чтобы изъясняться, но так как ребенок растет, у него растет род деятельности, не только дом и садик, ну, сейчас уже школа, плюс дополнительно куда-то мы ходим, то есть я стараюсь ребенка максимально вести куда только можно. Все равно, что он кричит, все равно, что он ведет себя не очень, конечно, ему непривычно находиться на каких-то мероприятиях и так далее, но ему приходится со мной ходить на мероприятия, потому что я достаточно занятой человек, и я его беру всегда с собой, куда угодно, вообще без разницы. После школы он со мной на работе. Даже когда он в садике был, я его забирала, то есть у него, например, плавание было. После плавания я же его обратно в садик не отведу, то есть приходилось его брать с собой на встречи, на мероприятия, без разницы. То есть ребенок со мной везде ходил. Не всегда. То есть для меня это тоже вызов, это двойная нагрузка. Я постоянно контролю, что делает мой ребенок и так далее. То есть я прошу чужую помощь, чтобы кто-то присмотрел, нахожу каких-то помощников и так далее. Но это помогло ребенку социализироваться, и сейчас в школе он спокойно ходит.
То есть я его оставляю у входа, он сам раздевается, сам заходит в класс, точно так же сам выходит. И точно так же, например, мы после школы едем на автобусе, ну, до центра, например, просто для того, чтобы была галочка того, что он делает что-то самостоятельно, сам оплачивает и так далее. То есть это достаточно важные моменты для того, чтобы не просто отвести ребенка в коррекционный класс и как бы показать то, что ты пошел учиться, а практически заставлять ребенка делать самостоятельно практически всю работу. Несмотря на то, что у ребенка есть, да, инвалидность, у него достаточно ну, ограниченные возможности, все равно ну, мне приходится просто ждать терпения, только ну, как бы по-другому это никак. Стоишь, ждешь, полчаса одевается, лежит, что-то делает, отвлекается, все равно ждете, ребенок все это сделал, пошел, и только так он может развиваться. И в школе, получается, в школе у них работает тьютор, у них работает психолог, но он общешкольный, тьютор постоянно находится, логопед тоже прикреплен к классу. И классный руководитель. Нам очень повезло со специалистами, то, что класс укомплектован специалистами, и дети получают всю эту помощь. Школа номер 3, я уже говорила. Несмотря на то, что школа находится далеко от нас, в 6 километрах, но все равно мы каждый день ездим туда. Несмотря... Это не по прописке мы не попали. То есть вот тоже как запись, очень много вопросов было. 1 апреля я просто записала ребенка по прописке. Я понимала, что в эту школу мы не пойдем. Это самая простая школа, которая только может быть, 15-я, например, по прописке. Эта школа, во-первых, то есть у меня есть старший ребенок, которому не дали якутский класс, просто. То есть школа ну, просто не ориентирована на то, чтобы открывать какие-то дополнительные нагрузки, потому что школа маленькая, и она очень нагруженная. Я четко понимала, то, что инклюзивного класса, ресурсного класса вообще ничего не будет, поэтому просто записалась, заняла место, и до последнего, до июля я занимала это место. Я знаю, что каждый год в этой школе просто записывается, не знаю, там 200 первоклассников, и из них берут только 100. Все, больше, и каждый год так. И они понимают, что мой ребенок, то есть старший же учится, младший знает, что с инвалидностью, и они точно знали администрацию, что мой ребенок точно сюда не придет, и они мне каждый день звонили и просили забрать заявление, чтобы я написала отказ на поступление. Но я им каждый раз твердила, что я жду июля, и только тогда, когда управление образования даст мне точный ответ, какие классы откроются, где откроются, только тогда, когда я пойду к директору, и он мне точно даст добро, только тогда я заберу у вас заявление. По-другому мой ребенок остался бы без школы какой-либо. То есть если бы, да, вообще без ничего. Получается, мы успешно прошли 3-ю школу, и только тогда я пошла, забрала в 15-й. А если бы мы в 3-ю не смогли попасть, ну, как бы ближе нам еще 22-я, но я понимала, что это школа полностью коррекционная, и я хотела, чтобы мой ребенок не учился в таких закрытых условиях. Я хотела, чтобы он ходил в школу и понимал, что детей разных множество, и чтобы он получал то же самое, что и в садике. Обычное общение с обычными детьми. Дети все разные, чтобы не было вот этого специального отношения. Все, в принципе, мы получили то, что хотели, и результат деятельности, вот, занятий. Ребенок, еще раз напомню, у него 10 слов активного запаса, но очень хороший пассивный запас, для того, что мы просто обобщаем, как-то как бы пытаемся обогащать его жизнь, вообще полностью. Поэтому вот сейчас мы вводим коммуникатор из-за того, что есть 10 всего лишь слов, которыми он да, нет, изъясняется. И для этого мы используем карточки Пекса. Это один из методов авотерапии, когда ну, то есть пытаются использовать, ну, то есть ребенок понимает, что он хочет сказать, но он не может сказать. Если он не может сказать, это вызывает негативное какое-то поведение. И для того, чтобы это убрать, мы выбрали карточки, и ребенок ходит со своим планшетом и показывает то, что ему надо. Вот сейчас покажем пример. Тимур, скажи, что ест дядя? Да, у меня там Человек-паук, потом обязательно, хорошо? Давай, Таня, делаем. Что ест дядя?
Что ест дядя? Мгм. Мгм. Молодец, дядя ест бутерброд, красавчик. Что пьет тетя? Что пьет тетя? Мгм. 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 Супер! Дай 5, умничка мой, молодец. Что пьет тетя? Что пьет тетя? Мгм. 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 Молодец, умничка, тетя пьет молоко, красавчик. Что ест тетя? Вкратце, получается, вы видите то, что ребенок может составить простое предложение уже словами, из 3 слов хотя бы. Но при помощи коммуникатора он может изъяснить и прям написать: на улице зима, холодно, туман, идет снег. Ну, то есть полностью составить предложение. Раньше нам, то есть мы это начали вводить буквально с декабря, такой коммуникатор, потому что мы видели, что он пошел в школу, у него, ну, то есть вот первый месяц, сентябрь, октябрь, у него адаптация проходила, он не хотел ходить, не хотел там сидеть. И потом постепенно его учитель начал вовлекать в процесс, и он начал видеть то, что другие-то дети занимаются, повторяют и так далее. Он начал притаскивать после уроков, то есть домашнее задание он не делает абсолютно, он отказывается, но при этом он показывает азбуку, открывает и показывает, какую букву он сегодня проходил, например, А. Ну, просто повторяет. Мы начали это поддерживать, и то есть я понимаю, что ребенок хочет говорить, что-то хочет вообще изъясняться хоть как-то. Мы решили помочь при помощи коммуникатора. А это в школе человек сидел с коммуникатором или в каком-то Нет, дополнительном? коммуникатор вводится отдельно, это у АВА-терапевта. То есть вы куда-то дополнительно. Да, именно по коммуникатору. То есть у меня появился запрос ввести коммуникатор, потому что самостоятельно я сделать это, к сожалению, не смогу. Это, ну, то есть со мной ребенок тоже не занимается, как бы с ни с каким родителем, скорее всего, ни один ребенок не занимается. Поэтому пришлось привлекать специалиста, но сейчас мы уже будем передавать его с коммуникатором в школу. И он будет уже ходить в школу и рассказывать, отвечать на уроках. Учителей я тоже подготавливаю уже где-то с января морально, потому что учителей никто не обучает АВА-терапии. Если они специально прошли курсы, они, да, в принципе, понимают, что это такое, но тем более работать с специальными устройствами, со специальными программами и подстраиваться конкретно под нужды ребенка не все специалисты могут. Хотя у нас, слава богу, есть тьютер. Ну, я прям отдельно буду садиться с тьютером, с классным руководителем и им показывать заново, как это работает, как ребенок на это все реагирует и так далее. То есть это уже дополнительно ваше вовлечение. И У него получается понимание речи. да, понимание и все есть. Да, понимание, всё Речи есть, нет. только Это, ну, как бы речи ввиду нет. органического Это поражения. ввиду органического поражения. В целом, ну, и из-за этого же органического из-за поражения у этого же него органического поражения поведенческие у него есть поведенческие немножко есть отклонения от нормы. немножко отклонения от Но, нормы. тем не Но, менее, то есть это тем не как-то менее, вот то есть это как-то корректируется. вот Мы уже корректируется. Мы ужились, уже у нас есть вот эти свои, у нас есть как у всех, свои, наверное. Так, как давай у всех, сделаем наверное, это, так, потом давай это. сделаем Мы это, договариваемся, потом в это, принципе, это работает. договариваемся, в принципе, это работает. Да? Да? А как там проходит занятия? То есть ты уводишь ребенка, оставляешь и там В школе? В школе вы оставляете? Вообще, вот прям с 1 сентября оставили у входа, и все. До свидания. Серьезно, по-другому никак. А еще можно, сколько вот МПК комиссия проходит? У нас, например, 7-2 стоит. Да. Но с условием. С условием, да. Да, нет, сначала мы учились с 9 до 10:30, то есть буквально 1,5 часа, по 20 минут. Они обязательно обедают, ну, как бы горячее питание выдается, еще плюс выдается снеки, там что-нибудь типа ватрушки и сока, и это все обязательно. Детям с инвалидностью и ОВЗ это гарантировано государством.
они все это получают. То есть большую часть времени, на самом деле, дети с ОВЗ и инвалидностью, они развлекаются в школе. То есть просто приходят. Сейчас он учится с 8 до 12:10. Вот так вот постепенно, да. Уже 4 часа полетели. У нас сейчас нет, уже нет. То есть это достаточно длительная терапия была, а сейчас мы уже сошли, слава богу. А у меня вопрос, вам тьютера сама школа, да, назначила? Если 7-2, навряд ли мы писали. Тьютера, да, в классе как предусмотрено. Это я к тому, что вот видите, что школа может решить сопровождение тьютера, это я про вопрос. Ну, потому что третья, которая в залоге, да. Да, первый класс вот набрали. А вот на сайте образования сейчас есть эта информация или еще нет? О том, что какие классы откроются? Какие классы откроются, это будет известно вот ближе к лету только. К концу июля. Да. Я думаю, что в июле, в августе. Да, по-другому никак. То есть это... Они сейчас данные собирают, сколько вот у нас будут данные собирать, сколько детей прошло, по каким нозологиям, и, наверное, потом они будут этот вопрос решать. Просто Мы также будем данные собирать. Да. Ага, слушаю. А вот тут, например, у нас на ударе 8,3, а мы можем пойти 8,2 или нет? 8,2 куда? Ну вот, например, в третью школу. Нет, это в третьей школе открыли первый класс, то есть вы туда попасть уже не сможете. Навряд ли в этом году они Я откроют. разъясню, да, управление образования по какому принципу? Вот открыли 39-я, Третья. 3-я, 32-я школа, да, по-моему, коррекционные классы. Они уже не будут второй класс набирать, понимаете, они уже в других школах будут открывать. У них потому что помещений столько нету. Вот вы не поверите, 39-я школа, не знаю, как 3-я школа, там тоже, наверное, да, какие-то классы приспособленные? Нет, у нас условий никаких нет. Вы где там сидите, в каком кабинете? 106. Я Получается, имею в виду приспособленный кабинет, да? нет, он не приспособлен, то есть там просто класс, спасибо, что он большой, и все. Вам очень повезло, Да. допустим, 39-я школа, они под коррекционные классы, просто у них, они планировали дошкольные группы, у них есть они, и там спальня. А они говорят, все, спальни не будут, открыли коррекционные классы, потому что в школе же тоже надо изыскать вот эти помещения. А если каждый год открывать коррекционные классы, это еще один класс надо отдать, еще один. А почему школе выгодно открывать такой коррекционный класс? Выгодно? Да. В денежном формате. Ну, смотрите, бонусы в том, что, смотрите, федерально адаптированные программы, их же не просто так написали. На каждого ребенка с ограниченными возможностями, что в садике, что в школах, выделяется финансирование. А у вас есть информация, вот, что у нас, например, в обычных школах 33 столько-то детей, в национальной гимназии? Это хранится Есть только по в мониторингу управлении. то, что сдают школы в конце учебного года нам. Только вам эта Все информация- вопросы про образование, это только управление образования. В принципе. Но то, что я говорю, Можете открыть какую-то родительскую комиссию, пока поможет самим себе, там, пока нету этих коррекционных классов. ну, о чем вот вас харисхало на этот, чтобы по открытию, видите, вот вы подписи собираете, все поэтому, конечно же, родительская общественность, еще говорю, вы такая сила, если где-то нас не слышат, то вас услышат, да, поэтому, и вот все-таки мне прям не дает покоя наши маленькие, вот прям около которого города Якутское поселение, да, вы там можете схватиться, мужчиз как-то глав своих, как-то вот надо на харисхал выходить и общество. Переехали в город, снимаем. Ну, вообще говорю, поэтому... Мы можем запросить такую информацию. Да, в управлении образования она 100% есть, потому что они сдают по этим. Там точно есть эта информация, сколько детей с инвалидностью. Ну, было, да, вот я прям на сайте читала, с 1 апреля. Да, Набор сайт? в первый класс Да. начинается традиционно 1 апреля, это первый поток, второй поток начнется обычно 6 июля. Ну, в прошлом году было так. А в этом году также я читала. Скорее всего, да. И вся информация, уважаемые родители, мониторьте на сайте управления образования. Также там, если можно, добавлю, да. Вот часто родители спрашивают, мы не знаем, по какому микрорайону принадлежим школе. Там есть дорожные карты, посмотрите. У них расписано, кто какой дом, в какой школе принадлежит, прежде чем записываться. Хорошо? Можно спросить? А вот по 7,3, то есть получается, надежды нет, что вы аттестат? Или есть?
Ну, вы, Я вам еще раз говорю, мы экстрасенсы, это надо смотреть ребенка, его развитие. Надо ребенка смотреть. Насколько? 8-3 вам дали с 1 по 4 класс. То есть у вас, смотрите, уважаемые родители, если вариант 1 нам дается, мы даем на весь срок обучения, 8-3 мы даем только с 1 по 4 класс. Поэтому мы еще не знаем, как вы будете развиваться. Надо смотреть после 4 класса. Вот там после 4 класса к нам подойдете, посмотрим по динамике. Хорошо. Не вижу ребенка, не могу ничего комментировать. Еще один вопрос у меня. Вот, например, с пролонгацией мы, получается, в обычной школе остались в 1 класс и 2 раз. И есть смысл сейчас, например, на 2 класс переводить на 22 школу. Если вы считаете, оно тебе нужно. То есть, опять же, Если, смотрите, вопрос, конечно, хороший, но если вы чувствуете, что вам нужна коррекционная школа, вы можете попытаться. А если вот как вот уважаемая, да, родительница, извините, имя, отчество не услышала, говорит, им в 3-й школе хорошо, великолепно, прекрасно, то ради Бога. Где вам комфортнее, где комфортнее вашему ребенку, вы сами, вам ваш ребенок подсказывает. Вот они тут сказал, я так рада, я когда слышу родителей, что нахваливают какую-то школу еще, я прям мне радостно на душе становится. Значит, учитель там от Бога, дай Бог ему и здоровья, если так родители отзываются. Поэтому, естественно, мама уже не говорит, все, мне великолепно в 3-й школе, да, я не пойду в коррекционную. Мне хорошо там. не, я мы в понимаю. коррекционную сознательно не идем, потому что Нет, я это вообще говорю специальные для условия. примера. Мама вот спрашивает, то есть где вам комфортно? Маме комфортно в 3-й школе, она учится как в 3-й школе. Вам комфортно в своей школе учитесь? Нет, идите 22 лет. чтобы я понимала, комфортно нам будет, ему будет или Нет, нет. Допустим, у нас как бы 7,2 у вас, и мне тоже 7,2, но разница же у детей такая большая. Во-первых, они сидят в коррекционном классе, где 13, да, детей у вас? ну, по списку, да. Да, а вы сидите, где сколько детей? 40 детей у нас. У А нас что тоже говорить? был такой выбор, то есть мы могли пойти через дорогу, просто Нам отказали, потому что я опоздала, там уже школы были все переполнены. вы уже в Да, 1 да, классе. Сейчас у меня вот, допустим, Дилемма какая, во да? 2 классе, да, у меня как бы вопрос стоит, во 2 классе не стоит стучаться. А комфортно ребенку в вашей школе? Я о чем вас спрашиваю? Не могу судить, комфортно ему или нет, но у него просто как бы, во-первых, выбора нет, во-вторых, я все свое время освободила для того, чтобы заниматься с ним и логопедической. И вот у меня сейчас столько прямо компетенций в этом вопросе, что я обучением ребенка занимаюсь полностью сама. Вы на Потому что семейном? Меня ни один специалист не удовлетворил. Вы на семейном обучении? Нет, он в школу ходит, потом приходит домой, и дополнительно я занимаюсь с ним. Но вы же не коррекционный педагог, правильно? Да, нет, конечно. Я понимаю, что пока вы логопедически не можете, дефектологическую. Насчет надо ли приходить в 22-ю школу, вот просто возьмите заключение, сходите туда, поговорите с директором, посмотрите, что за школа, решите для себя, нужно вам это или нет. В первую очередь, я всегда так родителям советую. То есть я всегда говорю, в лоб никто не даст, если вы зайдете в коррекционную школу, покажете заключение, вы беседуете там с педагогами, правильно? То есть у меня вариант 22-я школа и 3-я. 39-я есть. Они возьмут вас только при наличии освободившихся мест. Да. То есть сейчас, вот, например, у нас одноклассники, если кто-то уйдет в обычный класс, кто-то уйдет в другую школу, Ну, в например, другой регион другой регион да, переедет. То есть, потому что в нашем классе дети учатся со всего города. То есть не все они живут рядом с 3-й школой, как и мы тоже. Каждое утро мы ездим с водоканала, в зала, по-другому, просто выбора нет. Хорошо. Пользуясь перерывом в 3 секунды, да, я хочу предложить вам, вот мы как сказать, постарались эту встречу, в отличие от прошлогодней, разнообразить тем опытом, который есть. Очень важно отметить еще раз, вот многие спрашивают, была бы частная школа, мы бы платили деньги, будет ли подготовка к школе? За месяц 3 смены подготовка к школе мы потратили 300 тысяч рублей, 30 родителей. Если кто-то из вас готов инвестировать в подготовку своего ребенка, не проблема, потому что вы, пожалуйста, поймите, что специалист, которого мы как фонд нанимаем, неважно, как фонд, как школа, он просит оплату своего труда. Мы платим за аренду, мы платим за
за раздаточные материалы, месяц обучения на семейном образовании в частной школе. Вот сейчас у нас есть коллега, которая открыла 35 тысяч. При том, что до этого, чтобы ее организовать, они потратили где-то примерно 300-400 тысяч. То есть это как бы цифры, которые вот... Что на подготовку в школе нужно 1020 потратить на... Подготовку в школе, вот про эту школу, вот я первый раз слышу, что есть такое. Это, понимаете, это как бы частная инициатива, когда родители объединились, и они понимают, что чем больше они будут об этом говорить, тем больше будет вопросов, а мы как бы уважаем мнение людей, как-то не транслировать этот опыт. То есть они не говорят, откуда они взяли деньги. Нам не надо, где они взяли. Ну вот у них вот первый класс. Спрашивали не про организацию, а про самое внутри. Сам внутренний процесс семейного образования, вот как пример, да? У меня, например, старший ребенок, 4 класс, он сейчас на семейном. Я ее просто забрала из школы, потому что мне школа не понравилась. Ну, 15-я. И сами учите. Сама учу, ну, просто финансирую скорее. Давайте мы по семейному проведем отдельную встречу, потому что, к сожалению, регламент предоставляет время. Мы тут тоже гости. Как видите, как бы, да, вот регламент семейной формы образования, он достаточно расплывчатый. Да. К сожалению, у нас в нашем регионе финансирование родительской оплаты не предусмотрено. Поэтому, если вдруг мы с вами также соберемся, пригласим специалиста управления образования с Минобра, и вы также подпишете, что нам нужно завести компенсацию родительской оплаты, вот, ну как-то вот в формате прямого финансирования, только в этом случае что-то будет двигаться. Спасибо большое. Мы с вами подписываемся, кто не подписался. Также, пожалуйста, пройдемте для общего фотографирования. Скажите, пожалуйста, где вы информацию вот эту? У нас есть сайт Добро Саха. У нас есть телеграм-канал. Вот у нашего проекта есть прям отдельная страничка. Все вебинары, все посты, которые мы публикуем, мы выкладываем их туда. На ресепшене есть такая формочка. Нет, у меня дочка старшая ходила. Мы там живем. Ага. Пожалуйста, чуть-чуть компактнее, побыстрее. Всем, кто идет, Мы лишь гости в этом прекрасном помещении. ребенка сводить в подготовку перед походом в школу. Пожалуйста, компактнее. Сжимаемся. Если повыше назад, то пониже немножко вперед. И можно плечо к плечу. Подождите, пожалуйста, сейчас я включу фон. Или проектор лучше отключить. Проектор вообще лучше выключить. Точно. Так, а как это сделать? Ага, как это сделать? Подождите, не могу понять. На пультике? Ага, я путик просто вырубала. Имеется в виду, что... Он светит, да. Он свечен, все. Короче, тут только 3 кнопки, я не могу понять, как выключить.